وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام دلشة حقيقتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلس بوتشك دا دلقونا. وعليكم السلام. وعليكم السلام. Так. Веселые, веселые. Походу все полуночники наши спят. Хотя обычно зимой, осенью все в основном бывали в эфирах, но время меняется. А Кербурс Беслан. Да, есть такое дело. Давно не виделись, давно не слышались. Хотя после последнего эфира немножко уже стало и лучше со здоровьем, но все равно до конца еще не вылечились. Вот вопросы, некоторые за это время собрались, были очень много вопросов разных, от интересных до не самых интересных, конечно, но в основном задавались вопросами касаемо, хотя я и не пытался комментировать, но некоторые очень сильно переживали, говорили, что якобы у меня будет там будут какие-то срывы из-за того, что где-то что-то нашли. Мне абсолютно, честно сказать, без разницы, кто, что и где нашел. Вот. Ну да ладно, комментировать каждое, конечно, не всегда получается. Хочу сказать лишь одно, что мне очень много разных сообщений приходит и приходило
просили многие, те, которые даже находили, просили не публиковать, не давать знать, что они нашли и так далее и тому подобное. Но благо по мере возможности через определенное время мы это публикуем. Легко берешь. Так. Вопросы, если у вас есть вопросы, задавайте. Так. Так. Минуточку, сейчас я чайник поставлю. И я сейчас вернусь буквально на минуту. Так. Здесь. Тажим от фонового овцарыч. Мечтать смеяться. Поэтому спешите. Так. Ладно. Что вы хотели еще узнать? Но все и сразу не ответишь. Вы же так много спрашивали в директе, задавайте в WhatsApp, в директе, задавайте вопросы, которые касаются истории. Да и не только истории, можно обязательно, не только же про историю. Сегодня зрение у меня чуть получше, альхамдулилля, ну, вот, держимся по крайней мере. Вот, а так... Особенно начинается кто-то, кто в прямой запрос отправляет, если кто-то отправляет, начинает там бурное обсуждение. Не ждите, пока кто-то там должен зайти, отправить запрос. Вы можете спрашивать, пока никого нету. Вот, больше норнийцев, нежели чем обычных простых людей. Хотя я не знаю, честно сказать, чего бояться и чего
избегать. Правды и истины бояться не стоит никому. Будь она в истории. Вот. Главное, чтобы не материться, а вопросы задавать можно. Любые. Не надо отправлять запросы мне на закрытый мой канал второй. Вот здесь в прямом эфире вы можете задавать свои вопросы, которые вас касаются, и то, что вам рассказывают. Или врут, говорят, что я наговорил якобы. Вот. Так проще будет задавать вопросы. Вы уж извините, но, как говорится, немного холодно. Поэтому и чай пью горячий, и все равно по максималке. Вот пытаюсь ответить на вопросы. По книге, конечно, мы поговорим. Я постараюсь, мы поговорим завтра. Публикации пока немножко с публикациями более проблематично. Ну, и не потому, что их нет, их очень много. И видео тоже достаточно, и материалов. Но у людей сейчас немножко такое настроение, как говорится, прифронтовое. Каждому свое. Вот. Говорить хотят в основном на какие-то жаркие темы. Я не хочу говорить о войне или об этом что-либо. Об истории, об датах, культуре, географии, на грани археологии, этнографии можно поговорить и пообщаться. Вот, с учетом того, что вот наш канал в основном уклон на эту сторону. Вот. А так готов разговаривать, говорить, как говорится. Ну, я смотрю, писать масти у многих нету. Все только отправлять любят. Или потихоньку уже покидают инстаграмный мир. Ибраим, я так понял, сегодня не в эфире, значит, YouTube не подключается у нас. Но ничего. То, что есть, то есть. У нас все понемногу всегда. Всегда так было, я же говорю. У нас изучение истории или вообще родословное древо, это все начинается, когда это непосредственно касается только его, или же возникает какая-то проблема. Вот тогда резкий всплеск изучения, кто же я, родовое дерево, село, Нир, Эйгарш и так далее и тому подобное начинает активно подключаться, изучать, даже ДНК сдавать некоторые, там, все что угодно. Немножко переходит ситуация и меняется там в какую-то другую сторону, конечно же, все забывается. Не знаю, может быть, все это забывается такое сейчас, подождите, апокалиптическое настроение такое. Пошла, мы делаем историю, а учат ее те, кто своей нету. Не знаю. Если бы все было бы так, только мы делаем, учить надо, знать историю надо. Ее не нужно обязательно учить, ее фиксировать нужно и передавать нужно. А то те, кто реально ничего не делает, а кто учит ее, в истории получится, что они больше сделали, нежели чем те, кто в реальности их делал. И упреки в истории, и в географии, и в остальном, и в культуре, археологии, там, не знаю, во всем. Упрекают же нас из-за чего? Из-за того, что мы не фиксировали. А сегодня, когда мы повально начали все фиксировать, начиная от географии, заканчивая
истории многим это не нравится, говорят, вот вы присваиваете, вы это делаете. Нет, не присваиваем. То, что было, фиксируем, регламентируем, я не знаю, повествуем. Вот и это многое, конечно, многим не нравится. Но это, как говорится, это их личные проблемы. Мне-то чихать, что там они думают или кто-либо другой думает. Но мы должны пытаться максимально как-то делать. Алейкум ассалам, почему ты ревнуешь тому, что соседи нашли курхаз, виринер, козушсан в черную изоленту, они говорят, что у тебя приступ. У меня нету никакого приступа, поскольку чему там, в чем должен быть приступ? Во-первых, делать оглядно, просто посмотрев, сказать, что этим вещам несколько тысяч лет. Ну, я уже видел такие сказки, байки. Что касается остального, ну, мне многие отправляли видео, там, вот, там, это. Ну, как вам сказать? Был такой, есть один смешной момент. Да, я бертки вэль, дерьмо ёльча, ёль барцо. Цунидейна, ну, говорить можно все, что угодно, рассказывать можно все, что угодно. Но пока они будут сделаны на уровне специалистов, достоверные анализы, думаю, что там что-то поспешно говорить кому-либо вообще. Вот. А мне абсолютно наплевать, потому что дело в том, что те вещи, которые присылают мне, найденные на нашей территории, в том числе чернокопатели, они уже, как говорится, несколько тысяч лет, и скифские, и сарматские, и периоды монгольские, все это находят, есть. Что касается остальных каких-то атрибутов, которые нашли, не стоит забывать, я же точно так же вам и говорил, и говорю, во-первых, мне ничего не дает то, что там есть какие-то красные колпачки, как у шутов там, или и так далее, и тому подобное. Мне это ничего не дает. Честно сказать, и даже по сути это очень такое время, которое не сильно бы стоило бы в истории говорить, кроме того, что их описывают там легендарные историки или и так далее, греки и так далее, и тому подобное. А в другом это немножко позорно и говорить, и рассказывать. Ну, об амазонках есть очень много разных данных. Вот, а методы их правления, уровень их жизни, это не поводы для того, чтобы можно было бы гордиться, если честно сказать. Хотя это именно тот момент, когда описывался и Хасаном Бакаевым, я вам говорил, что вот, что касается периода вот этих амазонок и правления, как они там происходило, вот их сношение с разными, так сказать, степными племенами, все остальное, ну, об этом описывается, вы можете посмотреть, и нечем там, в принципе, гордиться. Вот. А что касается находки, ну, что их находили еще в советские времена, в советские еще, в 60-е, 70-е годы находили от начала, от Харачоя, который в Веденском районе, да, тут ничего такого нету. Поэтому, ну, находили по всей территории Чечена, Ингушетии, ни больше, ни меньше. Что касается мечей, ну, мечи, это уже, этот меч, если я не ошибаюсь, обычно этот меч периода Османской империи, ну, то есть это 19-й, конец 19 века. Вот. Что касается
стрелы, изоленты. Ну, думаю, сами уже понимаете. Не знаю. Я только сказал поздравляю, если нашли. А так нечего завидовать. Кому завидовать, честно сказать. Нету ничего того, что можно было бы завидовать. Есть очень много разных могильников, начиная от Адыгеи, заканчивая Дагестаном, где находят огромные захоронения, даже на территории Чечни последние захоронения, которые были сделаны. Их очень много, поэтому они обломались насчет того, что зависть. Я, во-первых, никогда в жизни по поводу Курхарса что-либо не говорил, там, не говорил, что они наши, не наши. Это, честно сказать, я опять же говорю, для меня это абсолютно не, как вам сказать, мое личное мнение. Что я могу сказать? Для меня это не показатель. Да, мечи, там, остальное, там, разных периодов, кувшины на токарном, там, такой, ну, скрины, я же как его вижу, остальные тоже и скрины вижу, и видео вижу. Хорошие есть там моменты, материалы. Вполне возможно, что и хорошие, и плохие есть, поэтому будем надеяться. Да, я бабки, надо иду. А норнийцам скажите, пускай не плачут, не переживают, им не нужно думать за меня, пускай думают за свою историю, за себя. Мне, как есть лысому дело до бантика, точно так же мне абсолютно начихать, что там кто нашел. Меня интересует в основном история моего народа. Вот. Чтобы не разжигали внутренний сепаратизм у нас, чтобы границы не передвигали, чтобы там и так далее и тому подобное. Вот это мне более важно и нужно. Вот. А так каждый раз отвечать на чьи-либо вопросы или что-либо говорить у меня нету желания. Башлам принять есть запрос. Как дойдет, я приму. Я одного понять не могу. Там был Дечик Пондур. Они что, умереть с музыкальным инструментом? Нет, я, знаете, что думаю? Вполне возможно, я так понимаю, что это все мое предположение, что кто-то вот эти инструменты, эти вещи, видать, попрятал или во время депортации, или во время этого кто-то просто-напросто в одно место спрятал, чтобы, если что, потом, когда вернуться домой, чтобы взять. Возможно, из-за этого. Ну, разные периоды, разные вещи. Там, я бы не сказал, что они такие все разного периода вещи как бы собрали в одну кучу и засунули их туда. Вот как-то так получается. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Хамmadayım abi şöyle jua. Alhamdulillah. Digdu, dela yetam царь. Просто кантеруала бахта барцей терацат момент жерса сей барцей. Вышла нас просто какие-то цирсы последние сочевел чана да насчет этот да энергии ахар кет безм барса сфубахр из энергии валио. Нарнийцы. Нарнийцы Нарден. Нарнийцы это люди, которые сочиняют сказки, рассказывают небылицы. Там говорят, что там нам 50 тысяч лет, или что там ковчег сел где-то у нас и так далее. Там, то есть безосновательная, бездоказательная база, которая имеют. То есть люди, которые рассказывают небылицы, сказки, вот их называют нарнийцами. Это сказочная страна, которая не существовала, которую люди сами выдумывают. Вот кто такие нарнийцы. То есть все, кто врет, Насчет того, что это
вот они и являются норнийцами. К сожалению, очень многие, те, которые врут, очень сильно притягивают к себе это слово, говорят, вот почему ты нас называешь. Я никого не называю, я говорю, все, кто рассказывают ложь, рассказывают сказки, небылицы, вот они являются вот. Если хочу, я цапючу, четыре на штучи, там, вот, хайчат, иба, хари, ва алейкум салам. У нас там то это рассказывали, летающие ковры были там, нашему тейпу 50 тысяч лет там, мы никогда не были братьями, не будем. И вот такие вот сказки, которые рассказывают нашему селу 1 миллион лет, а на самом деле, по сути, его вообще появилось только в начале 19 века. То есть есть люди такие, которые рассказывают, что у них настолько мощное дерево родовое, а на самом деле они даже ни одно из веток, как таковой, этого дерева, можно приравнить их к какой-то веточке. Ну да ладно, это каждому свое, каждому Да, да, просто Хансуфа, информация как. ламча, девцори там нашли там жида, Аллах. Мгм. Да, я вот Хазар. сейчас мне задавали вопрос, якобы, что я там переживаю или что меня там, почему под этим постом меня там обсуждали, я, конечно, понятия не имею, типа там от зависти, вот, что там завидовать, чему там завидовать. Да, Ну, нашли там один. это, ничего, завидовать, да, цапка, ханду, шандат, стахана, Ну, на муала, самом шандат, деле, завидовать. с одной стороны, конечно же, видишь ли, хорошо то, что обычно именно что у Цхоры нашли. Потому что Цхоры вроде бы и не считали, как имеется в виду, вот, как рассказывал историк и археолог Руслан Арсунакаев, то есть при внутренней кухне не считали их более такими древними, более такими, ну, как бы титульными не считали, в отличие от некоторых других тейпов. Руслан особенно вот Ну, говорил, отличие, отец. хамдаша, нقيت, отличие, даш, нقيت, Мадар дыйца чалтеха, Мадар, если взять, допустим, у нас этот тейп, который считается большинство там, Юлоева, Аздоева, Цуроева, Хамхоева. Смотри, Угу. если ты говоришь масла, ага, хаюц, ты говоришь о бедных вещах, ночью матахдах, мой матахду цадукой. Ди Да, да. а гурду, да олар, са олар. Из ихаттар сегутар нистела. Дади цуолу элче, энс хонок мада, нок да цада, бак да Сонго, грючлук, да. ма кеги да. Ажал, شو أغور تخا أولي دابولو شو أغور تخا أغور أل دادول دلي إبراهيم سألي نيسو أنت حغيرش ولا هر ألي سبق دك بخل ديزون آدمني حمزة تني يوقع خل موال نشي تير دين ثاني تير قيس مش ستسويق غيرش وات شاش قوردو دين ثاني دو حال ستسويق غيرش وات إسا شاش قاستون دو نو تعاون إردو تعاون إرسينا حزل كينش كشيازين meeting kişin, latçu dersin, hayakın ve huyariz, غوتسدين söyleşen haja din yazın kinç gazet jurnal مثلا خوشدو شا اوش اصحابه اوشدو روسلان اصحابه اوشدو دحر غالر دوين دا دبر وولش بانا غنا واستل دينا وجيرز غدينا شي جيرز عدلا ومولنش غدينا واخشنز غدينا دلشتوش مسوم حباكين سوبريجرن رايون حباكنش تلعت يشارك مسو اغور يدينا خلش Леслушник гона осталась. Масла 2008 абак 16-15 год духомш генера хайнбах асумом сегина. Совар кокчуах почти что аш выши по сути выши не укабаш yok ханёш халдат. Это эна дат свой цанхена. Ну что с 2003 года интернет. Когда появился только интернет, я с тех пор до хуза идущие вместе наши всегда интернет чуахилосу.
в основном. Я читал, я смотрел. Никогда в жизни дела не было ни до одного ингуша. Никогда. Сунгиня. Да, были какие-то споры там, иногда бывали, но единичные случаи. Я тебе привожу два момента, когда ты говоришь, ты можешь сказать, что да, и с вашей, и с нашей стороны было несправедливости, нечестности, Аллах, Волу, Швала. Я с тобой могу согласиться только в один момент. Когда вот сейчас, в 19-20 году появились оскорбительные комментарии, начали вытаскивать друг друга оскорбления, скелеты из шкафов, когда начали показывать все грязное белье, это все, оно появилось только 19-20 года, вот 18-й год, вот в это время появилось. Даже в 18-м не было его столько. 19-20 года появились. А до этого никому дела не было. И не оскорбляли, и не говорили. Я асбак, я сам живу в Грозном, я никуда никогда не уезжал, ни в каких лагерях не был. Я знаю, кто уехал туда, валикум салам. В этот лагерь уехали люди, которые подвергались наиболее максимально селения, которые были ковровые бомбардировки, были зачистки были. Убежали женщины в основном, убежали больные, которые немощные. И небольшое такое количество, не для того, чтобы упрекали. Вот у меня возникает вопрос, когда ты говоришь о справедливости ради, ты говоришь о справедливости ради, это было с нашей, с вашей стороны. Не было с вашей, с нашей стороны. Не было, братан. Было сначала, что была агрессия, кто-то хотел воспользоваться политической нестабильностью, свергнуть своего руководителя, главу. Но на этой волне под шумок нужно было как раз таки поднять. Вот ты вначале, я тебя выслушал сначала, ты начал говорить, вот кому-то надо было, выгодно было по землям и так далее и тому подобное. Ты знаешь, проблема в чем? Проблема в том, что книгу, которую ты увидел только в прошлом году, ты сказал, Идриса, что эта книга Ну, была Хазар, написана... да, нет, я сам не говорю, который Но читали, это я мне понял, что ты, рассказывали. я тебе хочу, чтобы ты понимал, я хочу, чтобы ты понимал, пойми, что книга, которая была написана, которую ты все обсуждают, многие начинают говорить и упрекать, почему вы до этих пор не брали. Да не брали, потому что эта книга была написана в 2003-2004 году. В 2003 и 2004 году Чечня утопала в крови и шла война вторая. И не отменили никакой контртеррористической операции. Все было. Кому, до какой книги было дело? Если бы написали даже целый Талмуд, никому бы не было бы дела до этого. Это раз. Во-вторых, что касается начала, 2003 год, 2004 год написанная книга. Потом идет вторая книга, которая написана в 2009 году, третьем. Что касается земельных земельные участки. Ну, земельные участки, опять же, в каком году они были тихо, молча проведены? Я работал в то время, был директором департамента социального регионального развития администрации президента и правительства Чеченской Республики. Я в то время был директором. Я знаю, потому что муниципальные выборы только-только были еще при Медведеве введены. И я знаю, как это происходило. Это был 2008-2010 год, переходный момент, муниципалитеты создавались. В этот момент тихо, молча взяли. И это все, опять же, я тебе говорю, и в то время, когда это происходило, чеченцев не было, чтобы ты понимал, не до этого было. Потому что Это еще, не, опять же, вот, Башлам, это не народ. Нет, военные действия, допустим, которые были, все были военные действия, не до этого было. Все это всплыло только когда, допустим, ты говоришь, вот у тебя какая-то есть проблема в паспорте. Когда тебе выдают этот паспорт, ты не знаешь, что есть эта проблема или нет. Ты ходишь, и да. проходит 10 лет. А потом уже сменились, там кто-то более грамотный, более начитанный, просто-напросто идет, смотрит и проверяет паспорта и видит ошибку. И тебе говорят, чувак, у тебя в этой паспорте ошибка найдена. Потому что вот сейчас начали только проверять. А не потому, что когда выдали, ты мог этого не знать. Вот к тому же точно так же появился этот вопрос с землей, появился это. Но остальные вопросы, которые возникли, что они приняли пригородного района беженцы, что они помогали оружием, это же все всплыло благодаря чему? Благодаря чеченцам, что ли? Нет.
Это не всплыло благодаря чеченцам, потому что со мной в прямой эфир, как ты, выходили люди, которые говорили, доклад, были, я видел там ногчи, помогали, третье. Это все было. То, что Было, было, то, что были братские отношения, то, что были это хорошие было. взаимоотношения, то, что друг друга родственники, то, что ему там, это никто никогда и не отрицал. Это все возникло, когда начали упреки. То есть была определенная кучка людей, которые с 89 года, даже раньше, наверное, я не могу. Но вот все вот эти колки за пазухой камни, которые были, эти все камни, когда начинаешь слушать Башла 89-й, هداش 90-й, نقيق سحما دراسة داش نقيقة 92 конфликтили чана допустим цегаха может цева курьяхтаз ну участвовать денежу сага лауи суму вахку саг цоя ларзы то что халтаха где черменский пост жо мотыгида где пригородный район Назренский эстачан цегаха نوخشي أورغ شحيي تريوخ في دا مشين يحتا خولي جرز دي تريوخ جرز دي تريوخ أدي هو جدا جبول момент أدي نوخشي خانو أدي هو كنتي يعني شو تعدل شو ودا لاري ودا درش أنا شو تعدل ودا واتن ده داش يحكي شي بيتشاتي بيتشات كيرجيتو لز بيتشاتي تون تشو داش بيتشات يورو داش بيتشاتشن إزدي محتكلي. Даже еще там были многие добровольцы, которые хотели сюда приехать. Много было, которые... И цыгаш как был план? Хекло уж бы халкберниш бонахбис со стороны чеченской, со стороны ингушской, я считаю, халкберниш би, конфликта халклахтериш. Там был план. Просто если в ингуши сейчас начнутся воевать с Осетией, у них по-любому придет братский народ ночью. Ногчи, Да, мы когда знаем это. отделение артышап, и нам уже это будет выгода нанести удары по чеченцам. Халхили лишь бона. И со стороны ингушев один человек, я по имени не буду его называть, и со стороны Нохчи этот Дудаев, они это сказали, просто холи что халк дуары Ооза, вам тоже хотят этот бахан дезыш бушан, что ли бахан дезыш. Ождаешь долго, Аллах рез халшан, но там оттуда много количества хотели приехать. Просто за зулум али, худдуачи же там вопрос это решили. Это все должны понять. И да, и в Грозном тоже были беженцы. Я сам видел там, когда лечили этот аушел, Не, там ну видеоролики этот, видел. Амат, вопрос в том, опять же, вопрос не в том, что там уйма людей приводили доказательства, вопрос не в этом, даже мы это знаем, и есть люди, которые достойно это оценили. Вопрос в другом, когда мы начинаем говорить и обсуждать то, что даже не знали до этого когда-то определенные люди, все вот это, то, что было в прошлом, то, что всплыло, и кто использовал это все стало благодаря чему? Благодаря нашим вот этим собранным грязи и нечисти, нечистот, которые были сделаны людьми-провокаторами, которые это собрали и выплюнули. А что касается, я с тобой вот в основном почти согласен, но когда мы говорим о равенстве, ваши тоже наши там сделали, наши это сделали, это тут уже немножко неправильно. Почему неправильно? На сегодняшний день вы уже более-менее идущий, да, свой, но уже сейчас не до этих проблем, честно сказать. Но даже чтобы люди знали на будущее, и те, которые пишут, до сих пор оскорбляют, есть много пабликов, где этим кто занимается, должны понять одну простую истину. Где бы кто что ни говорил, завтра, послезавтра, все, что здесь пишется, оно остается на долгие годы. Я никогда не был против того, что там рассказывали, то, что там делали, то, что сделали, и так зафиксировали. Я был противник только одной вещи, отходя уже от этой темы, которая была в прошлом. Я был противник только одного. Оинс, допустим, вот ты живешь за пределами республики. Я не имею права, если только вот как исторически ты задаешь вопросы, я не имею права заходить к тебе и на твой, грубо говоря, в твоем селении рассказывать, вот это село открыл мой чеченец, вот на этой улице там наш дом стоит, вот первая могила моего чеченца там стоит, и вообще это, все эти тейпы являются чеченскими, они себя никогда не считали до этого ингушским бомж. Я не имею права это делать. Я
об этом говорил всегда. Не лезьте к нам. Кто здесь как нас называет, кто мы друг друга, шунгицо, цабязи, мялхит, ируэ, уашское. Оставьте наших в покое. Ахкит ханох чебу, ируэ ханох чебу. Цхаруэ ханох чебу. Тхайниш бюцас. Тхай махкабеш бюцас. Если куза аш беш буи, аш беш. Хат ходас, хореза дас. حق республикан рездац, قیچون рездац, رداц, چانه بسم الله домой. Хорез вот чедауа, муак адбит, кам адбит. Содержать вас стадавать. Если я недоволен, давох чаны, валла. Со довольны, очень. Куда я доволен, я имею в виду государство там и так далее и тому подобное. Никто никого сегодня не держит. А там уже занимайся своим космополитизмом. Братстве, о соседстве, вот сколько лет? 30 лет уже живем раздельно. Парламент, республика и так далее и тому подобное. Живи спокойно, процветай. Герга лолил, де лилу штыла. Целил дой, ханя, да, оля, но не наговаривай на людей. И дорого Бог штык. А ненависть, у меня нету абсолютно, я тебе говорю, Амуд, у меня нету ни презрения ни к тебе, нету ни презрения ни к осетинам, ни к кабардинцам, нету ни к грузинам, никому нету. У меня есть презрение конкретно людям, которые вредят моему народу. Сюливала, из-за голгывала, из которые наговаривают, дочь, что хумсакома. Но я не буду говорить это на весь народ, то есть говорить, что ко всему народу. Но когда ты начинаешь говорить о вещах, вот о более широком масштабе, вот иштхилдиза ночи, вот я в твоем разговоре заметил, вот у тебя ты тоже, ты не замечаешь эти вещи, а я замечаю. Почему? Потому что уже 4 года прошло с тех пор, как я вот в этих всех баталиях участвую, да и плюс так получилось, что истории, по сути, я историей занимаюсь. Вот ты тоже, когда говоришь, ты не замечаешь этого. Может быть, ты не хочешь как-то это не подмечать. Ты говоришь, ты всегда, вот я несколько раз тебя прослушал, именно твой образ, ты говоришь, ну да, есть и среди вас, и среди нас, Ола. Ну да, есть и среди вас, и среди нас, Ола. То есть у тебя всегда... Same thing, да, который я видел. Я тебе объясню. У тебя психология такова, ты сперва обвиняешь и своих братьев, потом себя. Заметь, когда мы говорим, мы всегда говорим каким? Да, тхайниш бугуаниш, шуниш бугуаниш. В отличие от тебя, который говорит... Нет, я тебе заметил, я прослушал тебя несколько раз. Ты говоришь, да, шуниш бу, тхайниш бу. Да, шуниш, тхайниш, да, тебя. Правильно, трактовка этого вопроса. И вот выставление вот этих уже конфликтной ситуации, когда ты говоришь Ингушетия, Чечения, или не Чечена-Ингушетия, а Ингушетия-Чечения, или и так далее. Исторически, если так сложилось, республика, грубо говоря. Но смотри, что неправильно. На государственном уровне телеканал НТРК, там, Ингушетия, и ЧГТРК, Грозный, грубо, или война в Чеченской республике. Чечня говорит, депортация чеченцев-ингушей. Депортация чеченцев-ингушей. Смотрим эти же новости с НТРК Ингушетии, говорит, депортация ингушей. Депортация ингушей. Вопрос не в том, что ты понимаешь, что это закладывается, как будто бы ты понимаешь, чтобы ты понятие имел 650 тысяч чеченцев и 100 тысяч или 110 тысяч ингушей, которых депортировал. Но и тех, и других вывозили в одних и тех же скотских вагонах. И тех, и других мертвых выбрасывали с вагонов. И те, и другие там жили вместе душа в душу. И тем, и в другим именно в то время начали вдалбливать вот это слово в войнах, которое начали говорить, чтобы не сказать ингуш или чечен, общем назовем войнахами и так далее и тому подобное. Вопрос как раз таки, когда мы объясняем, и я хочу тебе объяснить, я не упрекаю тебя, я говорю в самой психологии. Когда ты пишешь и рассказываешь о братстве там, и так далее, я не о тебе конкретно, человек начинает вот с такими буквами пишет ингуш, а потом второе сам пишет чеченцев. Упрекает там чачане, вы такие, третье, десятое, от большого села, от Сюли вы появились, начинает говорить, а сам
появляется, точно так же появился отселение ингуш там, которые там, грубо говоря, с одной стороны. Мы же не упрекаем, не говорим, что вот это село создано там осетинами и так далее. Вот в этом проблема. Проблема, когда ты начинаешь говорить шуй, сой, тхой, а когда ты начинаешь ковырять, дальше 17 века, ну что, если ты относишься конкретно к тейпу галга, там, допустим, гликвы, грубо говоря, ты можешь еще что-то говорить. Но если ты относишься к другим тейпам, таким как Цхорвай или Веппи, или, я не знаю, там другие там, Обанхой и так далее. Я не знаю, я честно сказать, это Азамат хорошо знает про ингушей. А вот я Уарство вообще не считаю. Если ты начинаешь говорить это, оно к глигвам не относится ни один Уарство, не относится, джейраховцы не относятся, потому что эти отдельно. В то время, я говорю по тейпам, название тейпа, то есть если ты назад уходишь, допустим, тот же Абадиев там, сказал, если я не ошибаюсь, только в 19 веке евлой начали себя там называть и причислять к ингушам, что они там корни грузинские и так далее и тому подобное. Где бы ни были корни, у нас, хоть они и наши корни будут в Урарту и в другом, ну смешно то, что евреи, грузины, армяне говорят, и дзурдзуки, и кистенцы, это одно и то же, это одни корни, цапбоболштуцы. И только мы сами, которые себя возомнили там крутыми перцами, но несем вот этот бред. Если просто-напросто мы хотим прийти к чему-то, прийти к обоюдному взаимопониманию, нужно выслушивать и говорить не я особо ахвиштас. Что ты можешь говорить, если у тебя за спиной огромный там багаж истории, которые можно рассказать. Имеется в виду какой-либо, не той истории, там, я ходил с тяпкой, там, построил и так далее и тому подобное. Нет. Для этого, по крайней мере, о великой культуре, чтобы говорить, мы до сих пор не можем понять, и откуда возникли многие вопросы. Не можем ответить. Но мы друг друга обвиняем, оскорбляем, начинаем говорить о чистоте крови, чистой ЦИ, J1, J2, чистой ЦИ, да, и так далее и тому подобное. Элементарно, не зная простой вещи, не знаю, оскорблять, говорят все, кто J1 из силиба, а J2 из чистой бы. Ну как это может быть, когда ученые говорят J1, J2 производственное происходит от J1, то есть буква J, J1, J2 бехулилдует. Это один, понимаешь? Это одна вообще, даже одна гаплогруппа, грубо говоря. Ну там есть разница во времени, а так это одна. L3, там, L2, L1, это одна ветка L. Но слабо, чтобы было понятно. Это, ну, по крайней мере, если ты говоришь прямо, ты там ведешь там древность, прямо уходишь. Ну, так, ты тут утверждаешь, 5 секунд назад утверждаешь, что чистые голга только J2, а тебе потом говорят, подожди, так, L3, тхабдубуак, нохчиш, мы его забираем, L3 все, это огромная часть Уарсквай, это Цхорвай, это остальные все, которые у ингушей есть, L3, Q или J1, все мы забираем и чисто ингушам оставляем J2. Ах, там и некого будет назвать-то по сути, чтобы ты понимал. Когда говорят 80%, это имеется в виду, почему-то люди, это те, кто сдал ДНК, кто сдал. А сдали ли все повально? Конечно, не сдали. Не сдали. И когда начинает даже одно, когда начинает, там иногда вылазят абсолютно разные гаплогруппы. Цунде и хумш дицеца дюча, не пачкает друг друга, не оскорбляет. Вежливо идут, да, обижаться, да. Вот нашли хуняды, Карина, Чаура, хуня. Я, опять же, мне прислали скрины огромное количество сунлюш, хуняды, соцей сказать. Во-первых, сок иношел, дац иношуса, сой сказать, только заума даца, соцей башламю. Аллах, да, ласо, босу бауш, нохчоуш, хвалину. Суна абсолютно хума даца. Царь хагюш, ну сунт, ирх инош, сунт, я дала даже. Поэтому, когда мы начинаем говорить о равенстве,
вернее, стой важнее, стой больше. Да? Нужно отдать должное всем, что мы должны говорить в первую очередь о том, что где-то мы накосячили, и это наша ошибка. И если это у нас, мы тоже должны говорить. Кстати, да, я еще узнал об одной вещи. Мне как раз таки прислал один из знакомых братьев, подписчиков, прислал фотографию, где я нахожусь на фотографии, с которыми я стою с однокурсниками и стою с Владиславом Юрьевичем Сурковым. И начали обсуждать, мне один из подписчиков прислал, что я якобы специально подосланный человек Суркова и так далее и тому подобное. Уважаемые, неуважаемые имбецилы нарнийцы, вы, может быть, и никогда не учились. Возможно, вы и не знаете, что во время, когда ты молодой, когда ты студент, у меня огромное количество фотографий с политическими деятелями, с многими в то время министрами, Фурсенко, не Фурсенко, Сурков, не Сурков. Единственным Жириновским у меня нету фотографии, там Володин. И почему? Потому что я учился, я был студентом, я выезжал на научные конференции, я ездил на образовательные форумы, лагеря, Селигер и так далее и тому подобное, наши, идущие вместе и так далее, там молодогвардейцы, везде там, где можно было активно показать свою деятельность, показать свой народ с лучшей стороны, с точки зрения образования, как студент. Я был старостой, я делал фотографии. Эти фотографии я ни от кого не скрываю. Что духдаш. Я эти фотографии выставлял. Когда-то по молодости я их многие закинул ВКонтакте, там, в другие места, понимаете? Я ни от кого их никогда не скрывал. Никогда в жизни ни Владислав Юрьевич Сурков, ни кто-либо другой мне никакого указания не давал, чтобы я изучал свою историю или разоблачал лжецов. Я больше чем уверен, кроме того, как я увиделся там пару встреч было с молодежью, с Сурковым, больше у меня не было. Я не оправдываюсь еще раз, но у меня очень много разных фотографий. И с главой Чеченской Республики, с Ингушетией главой. В то время с Зязиковым фотография у меня была, с Муратом Зязиковым. Не помню, с Евкуровым было, нет, не помню, но навряд ли с Евкуровым уже во время Евкурова я уже работал, нету с Евкуровым у меня фотографий. Но с Зязиковым у меня точно было. И с депутатами в то время, которые были, с Довку-Завгаем, у меня со всеми фотографии были. Но это не обозначает, что мне кто-то проплачивает, или что я платил, что я занимаюсь. Но не будьте вы такими дурными имбецилами, не берите себе грех на душу. Если у меня, вы увидите фотографию, там, не знаю, с Путиным или там с Обамой, это же не обозначает, что Обама мне платит деньги, чтобы я там кого-то разоблачал или наказывал. Вы должны это понимать. Почему? Потому что если я поеду куда-то, где-то увижу, мы же всегда говорим, да, давай сфотографируем. Со мной очень многие люди фотографируются, с Ауха фотографируются, и так далее и тому подобное. Общается с Ингушетией огромное количество людей со мной, причем на разную тему. Но я их не... Это же не обозначает, что они сливают какую-то внутреннюю информацию или что они работают на меня. Нет, конечно же. Вот как раз таки об этом я хотел, чтобы вы понимали. Особенно нарнийцы, которые смотрят. Никакой Сурков, никакой там, не знаю, Шендерович или, не знаю, Пивоваров или кто там еще, назовите кого угодно, там, каких Зюгановы, Воробьеву, Володины, Маликов, Меликову, все, кого угодно. Если вы увидите фотографии, которые были, не удивляйтесь. Человек, когда учится по молодости, он делает и фотографии делает, и знакомится с разными людьми, и максимально пытается проявить себя. Вот так-то. Поэтому
Успокойтесь, нервницы. Мне до вас дела нету, как говорится. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Валикум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Удутига башла мокшай, Да, да, что умадуйкел. сам дас. Раз. Техар эфире шхайна, ладьёхши. Баргш дик дас бош, вора у тебя со зрением я не мог Да. присоединиться. В общем, я хочу тебе несколько этих рецептов сказать, а там ты выберешь, если тебе, конечно, интересно будет. Если вот сейчас, может, это не в тему, я просто с твоего позволения прочитаю. В общем, если лежа читать, зрение убивает. То есть лежа читать нельзя. Это раз. Второй момент, медицинский факт. Второй момент, если с возрастом человек перестает моргать, то есть чем старше становится, тем он меньше моргает. А вот это вот моргание в молодости, оно своего рода тренирует глаз. И поэтому, если ты не моргаешь, то зрение садится. Да, это причина. Теперь смотри, достоверный хадис от Аль-Бухари, сок трюфелей. Очень полезен, но трюфеля это те, которые в Альпах растут, я это просто рассказываю, да, я не говорю Они о том, недоступны, я не смогу. Да, я просто одному взяли здесь, сделали настойку, наш брат Аварец рассказывал, он чуть не испортил себе зрение, потом, говорит, в какой-то мусульманской стране сделали на основе этого сока трюфелей лекарство, мазь ему прислали, и он вылечил, но не суть в этом. Потом есть, это то, что я читал. То, что я слышал, в общем, тоже есть хадис, если пользоваться сурьмой перед сном, то есть обмазывать веки, сурьма есть такой камень, который ты толчишь, что днем ты будешь видеть звезды. То есть это вот такая вот, вот такой вот хадис. Сурьма, она продается, она доступна, она недорогая. Теперь смотри, хиджама. Хиджама очень полезная вещь для глаз, если это интересно будет. Мне даже один брат, Лезгин, рассказывал, у него за 80 лет у матери, она почти что слепая была, разбила глаз, чуть не умерла от потери крови и стала без очков читать. То есть вот эта вот хиджама, она помогает. Теперь что еще? Вот я прочитал, ты, наверное, знаешь Абу Али ибн Сино, да? Авиценна. Да, слышал. Вот. Авиценна, да. Да, Абу Али ибн Сино, это мусульманское его имя, а европейское это Авиценна. Вот. Так вот, я у него прочитал, что он выводил бельмо из глаза с помощью сока одуванчика, молочко одуванчика. Если он бельмо выводил, может быть, оно и другие какие-то лечебные свойства тебе несет. И последнее я хотел сказать. Ахмадилла. Очки Ашгуахмад. Ты видишь очки мои? Видишь отверстия в них? Да. Это очки для коррекции зрения. То есть они с отверстиями фокусируют зрение, и ты в течение часа, днем ты можешь видеть, все нормально, глаза не устают. Я тебе в прошлый раз, по-моему, говорил, что у меня глаза больные, тоже плохо. В очках я вижу, читаю и так далее. Они тоже доступны. В общем, вот такая вот вещь. Да, я как раз сейчас недавно ходил в комиссию. Проблема в чем, я хочу тебе объяснить. Где-то с расстояния 4, 5 или даже 6 метров, даже дальше с места, которое должно было, я видел самую маленькую, не то что самую маленькую, я видел типографию, в которой было напечатано вот это для букв. У тебя близорукость получается, ты близко не видишь. У меня проблема в чем была? Когда я смотрел с близкого расстояния, у меня немножко расплывалась картина. Да, это близорукость называется. Близорукость. Близко не видишь, а далеко. Я спросил, я как раз у врача говорю, послушайте, я говорю, один глаз закрыл, другой глаз закрыл, я идеально все вижу. Она говорит, очень хорошо. Я говорю, у меня одна проблема, хорошо-то хорошо. Я говорю, с близкого расстояния. Она послушала меня и говорит, а сколько тебе лет? Я говорю, ну, вот так вот.
40, я говорю. Ну, это, говорит, возрастное, это ничего, это нормально. Говорит. То есть она с возрастом, типа, объясняет мне, что с возрастом тоже бывает. Я так понимаю, да, я очень много лежу и читаю. Вот это у меня есть проблема. Лежа убивает зрение. Или это за счет этого, или я просто-напросто, я мало публикую сейчас. Почему? Потому что у меня доступ к интернету вообще сократился. Вот я пытаюсь на субботу, воскресенье как-то собрать этот момент, чтобы провести эфир, а остальное время у меня даже, я не могу закинуть даже посты. Потому что сейчас у меня такой, вот бывает кризис, а бывает жесткий кризис. Вот у меня сейчас время жесткого кризиса, и я много читаю. И, видать, то ли от того, что я лежу, читаю, много печатаю, может быть, из-за этого. Но книгу, когда я на желтой листе книгу начал читать, допустим, старой советской, у меня глаза легко воспринимают информацию, то есть не напрягает меня глаза. А когда на белом-белом, он начинает немножко напрягать. То есть и мне посоветовали капли, я покапал, сейчас он у меня опять как бы на 95% начали восстанавливаться. Я почему спрашивал у наших подписчиков, ну, бывает, кто-то огурцы ложат, морковку там натереть, редьку, вот что-нибудь вот такое. Я имел в виду, если вдруг кто-то знает, чтобы ни лекарства не покупать, ни закапывать, вот эти вещи я не люблю. Я люблю только натуральное, только и еду натуральную. Поэтому я спрашивал, может быть, многие, кто-то сделал дуа за меня, я не знаю, кто-то попросил. Аллах, да, ложимжим, уже мехтхват вашу, но проблема не в дальности. В дальности я вижу прекрасно, все отлично. Близко, когда близорукость есть, вот только она вот немножко напрягает. И еще последнее я хотел тебе сказать, Бяхмабила, а то я забуду, я вот чуть не забыл. Вот этот черный тмин, я вот по себе заметил, если я на ночь его вокруг, это не внутрь глаза, а сверху намазываю веки, то несколько часов на следующий день, может быть, в течение дня прям заметно усиливается зрение, улучшается. Вот этот вот момент, он присутствует. И еще один момент, это называется тюремной болезнью, когда человек, например, находится долгое время в камере, и там несколько метров стена, у тебя взгляд не уходит, и от этого тоже садится зрение, потому что, ну, если интернет, то есть компьютер или телефон, ты сидишь, ты ограничиваешь, надо смотреть вдаль, просто смотреть. Ну, да, как раз таки я с другом еще, сейчас я немножко заболел, пока дома, а так я поехал на рыбалку поехали мы с другом, ночную рыбалку, на дальний заброс, он очень хорошо фокусирует внимание на поплавке. Вот рыбалки он, а так-то я пытаюсь максимально как-то на природу посмотреть, чтобы глаза, я еще пару там моментов, кстати, вот этот метод, то, что в течение минуты попытаться моргать, чтобы глаза не сохли. Это специальное занятие для глаз. Это тоже я как бы узнал. Это медицинский факт. То есть, если ты перестаешь моргать, то это у тебя вот зрение, то есть, ну, как мышца, да, которая не тренируется, то есть, если ты ее тренируешь, она у тебя в тонусе и так далее. И лежа боштал, и вишер, ну и чего, вот, это первое, что зрение убивает. И вот эти очки, кстати, тоже они очень интересные. Башлам, что я как-то слышал по поводу алфавита, это давно было, ты знаешь, такая теория была, что мы же утеряли свой алфавит, да, то есть он не то чтобы утеряли, он был уничтожен, но говорят, на основе нашего алфавита грузины и армяне сделали свой алфавит. То есть на основе была такая теория, что на основе именно нашего алфавита, в те старые времена, древние времена. Я думаю, что это, Айса, сразу автоматически можешь забыть об этом, это ложь. Я могу тебе привести. Да, знаешь почему? Даже не продолжать. Потому что если бы это было так, то при переводе хурита-уральских текстов и армяне, и грузины могли спокойно использовать, основываясь на то, что корень был бы нашим, а перевод только прилагается только или нохчи, или же немножко там галга язык можно использовать. Ни грузинский, ни армянский. То есть во всем должна быть логика. Если про языком
В принципе, я об этой лексической дилемме слышал много разговоров о том, что наш язык протоязык и так далее. Там. Да, версия неплохая, да, вполне возможно, что это так. Но когда ты начинаешь говорить, или алфавит это все-таки более, не забываем, в первую очередь, в Грузии 3 алфавита. Какой из них использовали? Опять же, тоже вопрос. Во-вторых, что касается армян. У армяне именно, мы знаем, да, что Хурита, Уральское государство, озеро Ван, наша прародина, место, где фактически зародилось вот, название Нахчо, считается вообще-то сегодня находится, это Нагорный Карабах, это Армения или Азербайджан, уже спорная территория. Мы не должны забывать, если бы их алфавиты основывались, грузинский, армянский, ну, грубо говоря, я знаю, что азербайджанский это ближе к тюркскому, или азербайджанский, то, опять же, мы должны сразу понимать, что переводились бы спокойно тексты уральские и хуритские, хурита-уральский текст. А ученые с советского периода четко говорят, что ни на один язык на Кавказе не похожего, именно нахский язык, нахчийский язык. Почему? Я вот, грубо говоря, только нахчийский, я не затрагиваю ингуши. Там, само собой, нахчи и гала имеется в виду под одним словом. Ни один язык. Если бы хотя бы как-то, да, у нас очень, допустим, смотри, по языковой, с хевсурским у нас не сильно совпадает, а вот со сванским языком очень много одинаковых слов. Хотя хевсуры ближе к нам, чем сваны. Я имею в виду, тебе географически находятся. Территориально. Да. Их перекинули, их переселили Вот. в наш. Я вообще говорю, ну, да, да. И если мы вот так же берем какие-то ближе к нам переводятся слова, то есть совпадают по смыслу, а какие-то меньше. Что касается армян, у армян мы знаем, да, даже, грубо говоря, Эреван или Эребун, как мы переводим, да. Можем дословно, они не могут его перевести. То есть он не имеет такой смысловой нагрузки, как у нас. То есть это, опять же, мы-то, конечно, говорим, что мы являемся автохтонным народом, а вот что они пришли, они соглашаются, они могут и не соглашаться. Конечно, они не соглашаются. Но многие ученые говорят, что их завезли из Балканов, завезли армян. Но немногие армяне с этим согласятся. Почему? Потому что они себя считают одними из самых древних на Кавказе. Ну и вообще, по сути. Я просто к чему? Если бы было бы даже 50 на 50 совпадений, то есть даже в алфавитном слове, то есть если бы наш алфавит являлся бы неким прототипом их алфавита, у нас должно было быть очень много одинаковых слов. Произношение. То есть есть какие-то буквы, которых вообще у нас нету. Допустим, мы с тобой прекрасно знаем, что букву Ф вообще мы и в Грузии, и в Чечне, и грузины и нохчи являются автохтонными народами. Нету буквы Ф. Нет просто-напросто. У них П есть. Многие пишут Фарнаваз, но я же разговаривал с историками, с грузинскими, что они говорят, он не назывался Фарнавазом, он назывался Парнавазом. П и А вместе, П буква. И поэтому у нас, когда вот с проникновением более изучением ислама, арабского языка, особенно сильно это во времена имама Шамиля, это во времена шейха Мансура, то есть когда ислам, он и раньше проник, то есть распространение ислама массово, когда пошло, использование буквы П, Ф у нас чуть ли не... Заменялось на П. Да, вместо Фатиха мы Фатиха читали. Потому что созвучное да. Оно совпадало, но еще все-таки мы же знаем, что буквально в 21 веке, еще в 20 веке, везде книжки женщин, которые написаны в советские времена, они написаны Астопирла. Не Астофирла. Да. Даже Фатиха, вместо Фатиха, Патиха говорили. Абсолютно. Поэтому многие взрослые, там, кому за 80 лет, 90 лет, многие, которые вот, не столь вникли в эту ситуацию, они до сих пор даже называют ее так. Это вот влияние, я-то думаю, что Всевышний Аллах простит нас там за это, но факт остается фактом, что при совпадении алфавитов очень много должно было быть
и Похоже, исходящих да? друг от друга похожих слов. У нас там были, я видел перечисления, грузинские, армянские, чеченские, там, и ингушские, там, там некоторые вещи, которые одинаковые слова могут быть. Вот тут у нас, мы же говорим на немецком, французские слова, некоторые китайские Английские. слова, которые, да, совпадают. Но это, опять же, я в этом плане отношусь более прагматично, логически. Я это связываю, откуда эти слова появились у нас и как мы их используем. По мне, я опять же не хочу, чтобы мы там стремились, что у нас там мы все про языки от нас. Я такие вещи говорить не буду. Я уверен, это произошло благодаря нашему географическому расположению. То есть шелковый путь проходил через Кавказ. Само собой, торговые пути проходили здесь. А при торговых путях мы Торговый знаем, язык. Язык торговли. да, язык торговли, они пересекали, они проходили, они говорили, что-то взяли у них, что-то взяли во время там, допустим, вот почему много тюркских слов? Тюркские слова, потому что, во-первых, они живут с нами там с 13 века, осели, как пришли там с монголами, осели в этой части, вот, или с хазарами. Хорошо. Они говорят, обычно тюрки начали говорить, что они со времен гунны, что они гунны. Ну, я, честно сказать, гунну, это с севера Китая появились вообще-то, это племя более воинственное. Да, с Я не Дальнего знаю, почему, Востока. С Дальнего я не Востока. знаю, почему они себя их называют, но они, не знаю, антропологически даже не совпадают. Ну, да ладно, если они считают себя, может быть, они считают, что за это время они просто антропологию поменяли настолько сильно. Ну, это дело каждого. Но факт остается фактом, что вполне возможно, что они появились ближе к X веку, вот в это время появились. И взаимодействие с соседними более с нами восточной стороны граничили в основном тюрки, не столько сюли. Сюли там с нами почти что не граничили, если только... И анды. Ну, андийцами, поэтому у нас есть совпадение. Дидуай, анды и гунки. Сюли не было. Сюли уже более поздний период, они со своих скал пока спустились, а это более позднее взаимодействие. Как и остальными и даргинцами, и лезгинами, и так далее. И тому подобное. А с западной стороны взаимодействия, смотри, где мы переняли. Допустим, кистинский диалект очень сильно подвергся влиянию. Имеется в виду, почему подвергся? Потому что в любом случае там говорили и на грузинском языке, и говорили на своем родном нахчийском языке. То есть там все равно диалект кистинский имеет свое влияние. Почему? Потому что взаимодействие с соседями у них было больше. То же самое и у Тирвай, которые жили ближе с грузинами, у них своеобразный говор выработался. Да, диалект, у нас свой диалект, да. Вот, поэтому допустим, на западной части взаимодействие было с осетинами, ираноязычными. Поэтому ученые, которые утверждают, что фонема Ф была перенята у ираноязычных, вполне может иметь свойство такое тоже, как бы, вполне возможно эта версия. Дальше, идем дальше. Взаимодействие с адыгами, с кабардинцами, гайбетлайду. Там тоже уже при взаимообщении, вот как они разговаривают, это своеобразный говор, он своеобразный. Дальше идем на севере, взаимодействие с терскими казаками, само собой, это имеет свое влияние. И вот так по кругу, с кем ты живешь, с кем ты общаешься, с тем и вырабатывается на протяжении сотни лет, у тебя вырабатываются какие-то лексические, какие-то разговорные стиль общения, общие слова. Но вот по мне, китайский, немецкий я не могу сказать. Ты понимаешь, это немножко эгоистично звучит, Айса, когда мы начинаем говорить вот наш язык про язык, поэтому у нас есть такое слово, у них есть такое слово. У нас есть слово, у немцев есть, у французов есть, у там скандинавов. Я понимаю, любой человек, любой там тянет одеяло в свою сторону. Но нужно чуть-чуть свои амбиции
приспустить и логически, и научно как-то суметь это доказать. Болтать там, говорить, там, напечатать 10 книг и говорить, что вот все языки появились от нас, может любой человек. А если ты не сможешь это научно обосновать, вот эта бумага, которую ты там портишь, грубо говоря, ты не делаешь никакой научной напряги. И дело в том, что ни один нормальный ученый не прочитает эту книгу. Она где-то там, в микро твоем селении, там, в твоем регионе, может быть, останется, но дальше она не пойдет. Как бы сильно я не любил книгу Масла Аббаса, Ильяса Сигаури, которая основана на блестящих материалах, очерках истории Масла Аббаса, или Хасана Бакаева, вот эти, которые должны были быть 10-тысячными экземплярами распространены, 10-тысячными, они не будут являться таковыми. Почему? Потому что и те, и другие являются очень ограниченное количество книг. Допустим, книга Гурама Гумбы, которую он написал, которую я бы, по моему мнению, кроме вот этой одной ошибки, указав, договорился бы с ними и напечатал бы 10, может быть, 50 тысяч тиражей и по всем северокавказским регионам бы, по библиотекам бы раздал. Это просто, это реально работа проведена профессионалом, и она сделана настолько круто, реально круто. Да, Ну, может, еще время придет, может, время еще придет, это сделается. Я не знаю, может придет, может просто мы сейчас немного уделяем внимание, к сожалению, к таким вещам. Сейчас люди заняты другим, я знаю это и по себе, я знаю, потому что многие люди не могут себе там лишний, грубо говоря. Ну, все же меняется, Башлам, все же меняется, время меняется, ценности меняются. Я надеюсь, что, конечно, все будет в лучшую сторону, но мы должны немножко понимать. Вот, допустим, книга, которую как раз которую прислал Далсавил, кстати. Ну вот я ее прочитал, написал его вроде бы еврей. Написал ее еврей, написал многие моменты там есть. Но она настолько вот просто пропитана вот этим советским стилем работы с историей. Но по этой книге я понимаю, насколько сильно мы отставали даже в советское время по истории родного края. Он фактически не взял ничего из нашего. Зато Сюлей огромный кластер работы у него. Почему? Потому что Сюлей воспользовались всем этим моментом. 13 лет отсутствия нас в депортации они использовали великолепнейшим образом. Записали все, что можно было приписать к себе. Это однозначно. Там и пробашенные комплексы, и все остальное. Хотя многое видно, что это конкретно принадлежит только лезгинам. Многие вещи там просто понятно. Но вот я, опять же, отношусь я ко всем к ним одинаково. Но видно, насколько слаба научная база и у чеченцев, и у ингушей. Там одним термином записано. В принципе, он использовал материалы Берже, он использовал материалы того же Марковина. То есть те, которые были в то время более или менее ходовые. Раз собрал, закинул про нас вот такой кусок. И вот такой огроменный кластер работы про Сюлей. Огроменный кластер он закинул. Даже про тех же Гунки и про всех остальных. Ты знаешь, я вот по этой книге Ахатер Дерса Башлава, пока я не забыл, там, знаешь, я о чем это самое, знаешь, порой дезинформацию, да, полезно иметь, потому что когда ты понимаешь, что такое дезинформация, ты можешь понять истинную информацию, да. Там рассказывается о кабанском культурном слое, да, который, это, опять же, к нам не имеет никакого отношения, но тогда спрашивается, кто же мог бы там быть, кроме нас. Это район Владикавказа. Я Серебол, Беткик Баюи, где осетины. Там их тогда вообще не было. Кто же тогда этот кабанский культурный слой, там кто жил, кто построил его? Ну, видишь, я видел по кабанской культуре сейчас из последних материалов, которые начали скидывать. Сейчас они говорят, что вот эта кабанская культура относится частично к осетинам, а в основном, что она якобы относится к карачаевцам и балкарцам.
Теперь уже вот эта версия появилась. А где карачаевцы, есть, балкарцы, а раньше, где кабанский слой? нет, А? я Да. тебе объясняю. Они имеют в виду, что кабанцы это вот аланское, именно И аланы, ихний. что Ага. их наследие, понимаешь? Да. Вот к этому имеется в виду. Но видишь, опять же, в этой же книге здесь указывается, что стык двух культур. Кайкено-Харачевской и Да. кабанской И культуры. кабанская. А сегодня мы то, что находим, Кайкено-Харачевская, Майкопская, Кабанская, говоря, Северо-Кавказская. Здесь 5 пластов куро-аракская, оказывается, на нашей территории начали находить. То есть она доходила и до территории Чечни тоже куро-аракской. То есть сегодня уже стало известно, что 5 культурных кластеров непосредственно находились на территории Чечни. Хотя до определенного времени говорилось о 2 культурах. Опять же, я же говорю, это же как раз-таки проблема в том, что не дорабатывали наши ученые. В то время не дорабатывали, или не до этого было. Не или, позволяли, скорее всего. Опять же, позволялись или не позволялись, я сказать не могу однозначно. Почему? Потому что в любом случае были же моменты, которые до депортации, правильно? Считается, что уничтожили в центре города Грозного, сожжены были многие труды. Опять же, не забываем, многие материалы сохранены в Тифлисском архиве, в Санкт-Петербургском архиве. Я не уверен и не думаю, что кто-то после депортации чеченцев поехал в Петербургский там архив или Тбилисский архив, доставали из всех документов все, что касается чеченцев, что это неправда. Да, вполне возможно, что они зачистили территорию нашей родины здесь, но эти архивники, которые были в Армении, в Грузии, в Питере даже, в том самом, вполне возможно, они и могли сохранить. Почему? Потому что они же сохраняют. Есть люди науки, которые за это держатся, я не знаю, это как священная грааль. Для них это кощунство уничтожать какие-то исторические артефакты. Почему мы до 21 века, вот который сейчас Умаров, председатель, да, этого Академии наук, Джамбулат Умаров, он сейчас поехал там, в Грузии, там 13-15 века до сих пор флаги чеченские. Смотри, если в грузинских архивах сохранились доспехи, оружие, флаги 13, 14, 15, 16, 17, 18 века, значит, сохранились и остальные документальные. Понимаешь? Но, во-первых, это огромный труд. Еще в 90-е годы, я помню прекрасно, это, возможно, это на уровне сплетен, сказок, еще во времена Дудаева, насколько, правда, не знаю, и армяне, и грузины предлагали как раз, когда с Звиадом Гамсахурдия... Я это слышал, тоже слышал. И армяне тоже предлагали, почему я сейчас тебе объясню, предлагали, говорили, что очень много материала, дайте нам определенную сумму в валюте, мы вам переведем, у вас очень хорошая история. В то время или Дудаев не заплатил, или не нашлось людей, которые хотели бы тратить бабки, в их понимании, на пустоту. Почему? Потому что это неощутимая вещь. Это вещь, книгу написал, положил. Ну, кому это надо? У нас же такие понятия. То есть это не дом, не машина, понимаешь, это не золото кусок. Оставили. Но сегодня, почему я это связываю? Начал говорить. Когда вот эта тема в 18-м с ингушами, с пограничными земельными вопросами и дагестанцами поднялась, мне выходили со мной на связи многие наши братья, и Тейро, и Ахи, которые проживают, и другие проживают в Турции. И в Турции, и в других странах Европы, они рассказывали, что армяне предлагали карты 17-18 века, в оригинале карты, по 5-10 тысяч долларов за одну карту чеченцам. Это карты только. Только карты. То есть есть материалы, где говорили, что на лондонских аукционах выступали, были оружие, даже пистолет Байсангура Биноевского, что был вывезен туда. Был момент, что Александр Дюма, который был на Кавказе, вы знаете, да, он был в Червленном, он был эзотериком,
Шелковском районе нынешнем, что он тоже увез определенные материалы исторические, которые были здесь найдены. То есть не материалы, имеется в виду какие-то вещи. То есть они сохраняются в Европе, это совсем другое мышление, это другое отношение к истории. Будут ли они сегодня под этими же именами или нет, это маловероятно. Вот видите, в Ставропольском крае в загажнике нашли топоры, 3-е, 10-е вещи с музея города Грозного, которые были украдены военными первой в Чеченскую войну и еле-еле их вернули. Потому что как-то они нечаянно запалились и их вернули. Ну, вот благодаря там определенным людям. Они еще были недовольны, там, верните наши исторические артефакты. Ну, какие это исторические артефакты? В Ставрополе вообще как таковой не было никаких таких событий. Ну, что там, терское казачество? Ну, какой культуре их? Ну, что они там могли построить? Эти маленькие хибары. И здесь, где были... Ну, они пришли пару сотен лет назад, только появились. Но я не в обиду к ним, я то, что вот именно эти артефакты, ну, никак нельзя было им приписать, потому что они не относятся даже к этому культурному кластеру. И благо, почему они запалились? Потому что, самое интересное, вот к чему я хотел, потому что на книгах в советское время вот эти артефакты записаны как музейные экспонаты Чеченского музея, Чечено-Ингушского музея. Вот из-за этого, Гучуевич, благо Грузии сказали, что это вот ваши, имеется в виду чеченские вещи и так далее и тому подобное. Поэтому, когда есть привязка, когда есть к чему доказать, показать исторические материалы, книги, артефакты. Мне прислали очень много вещей, но они просят, чтобы я не говорил, анонимно присылают фотографии. Перстни, я их опубликую, я понемножку их публикую. Вещи, которые от 3-4 аланского периода, перстни с золотом, с этим гранатовым таким, просто настолько великолепные вещи, которые, ну, видать, чернокопатели нашли и, ну, не сдали их. Почему? Потому что сдать невыгодно, и еще продать ее как так, можно получить и 10, и 20, а может и того 50 тысяч долларов. А так, если сдадут, ничего не дадут. Вот в таком мышлении. У нас же все-таки больше люди такие приземленные, материалисты в глубоком плане этого смысла. Дальше, когда Башла, вот то, что ты говорил, я в детстве слышал, что грузинские археологи, ученые обращались в Чечено-Ингушетию в то время, это где-то 80-е, 70-е годы, чтобы они приехали, чтобы наши ученые, археологи приехали и на территории Грузии исследовали многие вот эти вот постройки, потому что эти постройки не имеют отношения к грузинам. То есть вот эта ситуация. Я еще слышал, опять же, в детстве, что очень много исторических вещей в архивах Армении находится. То есть наша история, она сохранена в Армении. И я несколько лет назад, я вот закончу, несколько лет назад я смотрел армянскую книгу про армян. Армяне написали, армянская книга, и там была, ну, про Армению в основном, и карта вот этого вот Кавказа, всего Большого и Малого Кавказа. Там время показывалось, я не помню, в районе 1000 лет или более. И вот там вот, помимо всех, там на армянской карте было записано Дзурдзуки-Эл, обозначена территория, то есть вот на этой карте. Асунбауны, я к чему это говорю, не хочу никого опять же задеть, но говорят, Микоян в свое время очень сильно приложился после революции вот с этими музейными ценностями, там, церковными ценностями и так далее, и так далее. То есть большевики, когда все это выносили, продавали за рубеж, то есть, может быть, я не знаю, не утверждаю, не хочу никого задеть, что они... Ну, вообще-то Микояна приписывают как чуть ли не спасителя всего чеченского народа. Меня армяне упрекали, говорили, вот вы, чеченцы, неблагодарны, на самом деле вас Микоян спас там, и так далее, и тому подобное. Я, честно сказать, не знаю, кто там чего спас, но я вижу, что спасти не спасли. Но единственное, стоит отдать вот вопрос, когда... Поднимался вопрос по Хрущеву, стоит ли благодарить Хрущева за то, что он вернул чеченцев и ингушей с депортации или нет. Тут вопрос, да, с одной стороны, этот человек принял это волевое решение,
вернул благодарность ему. Ну а с другой стороны, есть и вторая сторона этой монеты. Когда подписывалось о депортации чеченцев, подпись Хрущева тоже стояла среди них. Да. Понятное дело, что Сталин, побоялись бы отказать Сталину, если стоит подпись Сталина. Но факт остается фактом. Хрущев в истории нашего, по крайней мере, народа, чеченского народа, сыграл такую благородную, так сказать, Позитивную роль, можно сказать. позитивную роль в нашей истории. Почему все-таки после 13 лет смог оправдать, вернуть, по крайней мере, это при его... Крымские татары только в 90-х годах смогли вернуться, которых депортировали. Вот если бы Да, нам бы... и плюс ко всему, хотя крымские татары, по сути, ему были ближе по соседству, чем мы, да, я хочу что сказать. Вот когда мы конкретные исторические моменты по языку, по истории, по всему остальному, я хочу, чтобы наши ребята взрослые, которые говорят, да, ну, маца, башлам, ох, чудук дашь. Я не пытаюсь спорить и говорить, что я знаю лучше, чем ваш дедушка, или прадедушка, или прапрадедушка, которые говорят, что он миллион лет тому назад помнит свою историю, и так далее, и тому подобное. Но рассказы бабушек и дедушек, которые не зафиксированы, которые не записаны, которые устно передаются, оно уходит в ранг мифов. И каждый человек, и каждый человек, который начинает рассказывать, добавляет туда что-то свое новое. Видишь, я рассказал историю во времена Джохара Дудаева, то, что предлагал. Ты можешь рассказать ту же самую историю, которая была еще до прихода Джохара Дудаева во время советского периода. Видишь ли, вполне возможно, что мы говорим об одной и той же. Возможно, это было раньше, а кто-то переформатировал его во времена Дудаева. А возможно, наоборот, кто не любит Дудаева, переформатировал его на советское время. Почему? Я могу объяснить. Ну, здесь есть небольшая... Я считаю, что это все-таки было во времена Дудаева. Потому что во времена ЧССР Армения и Грузия были частью Советского Союза. И им вообще ничего не стоило в то время с одного региона. Это был Армянская республика, Грузинская республика и Ингушская автономная республика там, или автономия. А передавать, я думаю, что этого делать бы не стали. Да и смысла не было, зная, с учетом того, что нас называли врагами народа. Врагами народа, да. Да, до сих пор некоторые силы упрекают, даже до сих пор, в сегодняшний день, когда возникают вопросы по невозвращенным ауховским домам, нашим братьям, части нашего народа, которые живут исконно на своей земле, они говорят, если бы вы не были бы врагами народа, то вас бы не выслали. То есть я к чему это говорю? Что вполне возможно. А во времена Дудаева считается, что именно этот период, именно грузины, не скажу, что армяне, с армянами там чуть-чуть другая ситуация. С армянами там ситуация была, когда вывозили Звияда Гамсахурдия с плена, имеется в виду. Он был, армяне хотели его передать в Москву, но Дудаев, то ли Дудаев или то ли кто-то в тот период... Перехватили его, в общем. Перехватили его, вывезли оттуда в Звияда Гамсахурдия и привезли его в Чечню. Я к чему это говорю? Что вполне возможно в этот момент они попросили определенную сумму, поскольку у нас были отношения более или менее теплые, хорошие, потому что многие на самом деле не знают. Оказывается, туда самолетами Дудаев направлял медикаменты, есть об этом исторические видео, отправлял муку, отправлял в тяжелые времена. То есть такая маленькая как бы республика, но помогали, пытались помочь грузинам. И плюс ко всему, тут я не занимаюсь никаким подхалимничеством, просто это именно период, когда взаимоотношения были более теплые. Я думаю, что в этот период они попросили определенную энную сумму для людей, которые будут сидеть часами и переводить, искать, где же упоминается, географически упоминается, в основном старогрузинских этих источниках. Вот мы знаем Джавахашвили, который там описал в 18 веке там, про церковь Нахчта, которая находилась так заделана нашим некоторым норвежским
соседям, которые упомянули, что в 1310 году Нахчи упоминается. И это для них стало неким, конечно же, обидным. Хотя профессор Гумба упоминает, что в VII веке упоминается государство или местность Нахчимати или Нахчиматы, где находились. Ну, завершая, подводя итог этому разговору, что бы мы ни делали, нужно всегда быть немножко на шаг или 10 шагов вперед. Мы должны заняться именно тем, что последовательность, логика, все должно совпадать в основном. И если есть минусы в этом вопросе, то есть нужно говорить, что есть минусы. Допустим, о том, что вот этот рассказ Пхармат или то, что Прометей здесь распяли, видишь, здесь косвенное совпадение, речь идет о Кавказе, речь идет то, что греки упоминают, то есть здесь можно говорить. И речь идет говорить, видишь, ученый же утверждает, 100%, что он был там, не говорится. Косвенно говорится, что это была территория там, допустим, Северного Кавказа или Центрального Кавказа, чтобы тебе нельзя было прикопаться. Вот. И опять же, говорить о том, что грузинская церковь имела полное распространение на все горные участки, это тоже неправильно. Да, часть Тейроевских земель, часть Геланчожских земель, часть Итум-Калинских земель он мог захватывать. Вот, допустим, ближе к Шаройскому району, в Шаройском районе уже меньше влияния. Хотя, само собой, Шаройский район он является одним из тоже про таких родителей всего нашего народа, Верховья и Аргун. Аргунского бассейна, то есть выходцы из Аргунского бассейна. То есть, ну там непосредственно, или из-за того, что разрушены были, утеряли, но кресты упоминаются чуть меньше, чем в Галанчожском районе или в Итум-Калинском районе. В Шатойском районе и того вообще их мало, их нет почти что. Хотя я видел некоторые артефакты, которые были найдены в Шатойском районе, которые говорили о там более древних периодах. Вот и многие, конечно же, задаются вопросом, я заранее, надеюсь, будут просматривать люди, которые живут и в Чечне, и в России, и в Европе, в Ближнем Востоке. Хочу, чтобы люди понимали, когда мы говорим, что викинги были в Аргунском ущелье, или в Итум-Калинском, что они пошли вверх там, по реке, русло реки Аргун было иначе, оно было бурным, большим. Я могу предположить, что многие эти вещи вполне возможны. Но тот, кто не видел реку Аргун, может еще рассказывать эти сказки. Тот, кто видел реку Аргун, или тот, кто видел ущелье, Аргунское ущелье, тот, кто видел, вы должны понимать, что там должны были быть такие мощные гребцы должны были, чтобы они пошли. Но это просто не передать. С учетом того, что, опять же, историки 19 века четко утверждают, что бассейн реки Аргун, то есть справа, с левой стороны, были густые леса, непроходимые леса. Не забывайте. То есть, как сейчас вы едете в Атагей, старые Атаги, Шатой, по дороге широкой, где пустая степь. До Кизлярских степей. До Кизлярских степей. Леса были. Это все было настолько густо. Непроходимые лесами. Просто вы должны понимать, что невозможно было даже пройти Ханкальское ущелье, которое сегодняшний Сюиль-Куэрте, пригородный район. Даже вот этот промежуток небольшой невозможно было пройти. Настолько густо там росли деревья и леса были. И только при Ермолове, когда они начали прорубать. Ермолов, Шейх Мансур имеется, начиная там с Петра, начали прорубаться эти просеки и делаться эти дороги. Вот тогда они появились, а до этого не было. Тогда все, что вы говорите, начали рассказывать, там запись 12 минут мне прислали, 15 минут прислали, и говорят, что викинг, что якобы какие-то с Красного Креста увидели. Но я говорил с людьми с Норвегии, я говорил с людьми с Дании, Швеции. Я попросил, посмотрите,
Если какие-нибудь музеи, если где-нибудь упоминание, в любом случае зафиксировано должно быть в интернете, что-то совпадающее с Чечней, что здесь Кыгумда отца, если это были врачи без границ, посмотрите, какие врачи без границ были с 95 по 99 год на территории Чечни, с каких стран, и сузить его до материка, где находились викинги, скандинавы, посмотреть их работы, есть ли или нет. Но ни один человек не нашел этот материал. Не нашли вот этих ученых, не нашли действий, там, музеев, фотографий. Если всего этого нету, говорить о том, что там викинги, именно викинги, не забывайте. Я могу предположить, что там был топор викингов, шлемы, щиты. Но не за счет того, что там были викинги. Опять Может, на равнине, на Каспии их побили. Я вас еще раз говорю. Во-первых, там может быть несколько версий. Во-первых, вы знаете, насколько сильно чеченцы любят оружие. Нохчи любят оружие. Вполне возможно, опять же, мы знаем, что в Европу шелковый путь проходил через Кавказ. В качестве денег, в качестве просто перевезли, да, оплата, чтобы с точки А в точку Б перевезли, могли заплатить. Может топор, может щит, может шлем, может сетка, трезубец. Это первая версия. Опять же, шелковый путь проходил через Кавказ, и тут нет никаких сомнений. Через горы или через плоскостную территорию. Вторая версия. Мы знаем прекрасно, что у нас был выход на Каспийское море. Если они по Волге спускались в Каспийское море, опять же, или в торговых отношениях они могли обменять или поменять, или во время каких-то действий, во время боевых действий, не знаю, стычка произошла, могли там взять, а потом просто-напросто перевести. Потому что рассказывают ученые, описывают, что когда шла война с имамом Шамилем, находили на территории Чечни, в Высокогорье, находили пистолеты португальского, итальянского, испанского производства, которые были сделаны в 15-16, то есть не в 15, а в 16-17 века. То есть настолько сильно мы любили оружие. Это тут ничего, это не обозначает, что португальцы произошли от чеченцев. Или испанцы произошли от чеченцев. Нет. Мы любили, вот и сегодня, если мы глок возьмем, пройдет 1000 лет, и какой-нибудь археолог найдет пистолет глок и скажет, на территории Чечни найден глок, это же не обозначает, кто там глоки делает. Американцы делают или бельгийцы делают. Он скажет, все, в Чечне жили бельгийцы или жили американцы. Нет, нельзя глупость говорить. Есть торговля, есть взаимодействие. Вот так могли. И много других версий могло быть, которые, а может быть, наши купцы поехали, я не знаю, купили там у каких-то других купцов от варяги, я не знаю, может быть, ну, всякое может быть. Да, как версия можно сказать, что вполне возможно, что в Аргун они поднялись. Аргунское ущелье в Шатойске. И у меня возникает вопрос, то, что вы говорили, они вышли на берег, взяли веревку и протащили до Дракары. Но вы знаете, это какая территория? Чтобы протащить его с Каспийского моря до Аргунского ущелья, у них все перья, он прошла всю жизнь, наверное, пока бы они ее тащили туда, с учетом того. Если у вас есть доказательства, и у вас Саден, Генер, Хаар, я вас прошу, назовите этих иностранцев, которые увидели, сказали, что здесь были, совпадает и так далее и тому подобное. Нам было бы проще бы составить из него какой-то материал и сделать из него реальную научную публикацию с доказательством. А так это все на основании... Это Филькина грамота, это разговоры, это бла-бла-бла-бла и все. Я понимаю, что вся история, вы можете оспорить, когда вся история состоит из мифов и так далее. Да, но, по крайней мере, должен быть человек, вот Иса, должен сказать, я Иса, мне 35 или 50 лет, я записал это у, там, допустим, Дакуева Мухаммада, которому было 99 лет, в селении Сельминтаузен или в селении Шатой, я записал по этой улице, проживает у этой бабушки, которой 99 лет. Вот это уже документально основанные работы. А от того, что он сказал,
без подтверждающей базы, без всего остального, это будет просто разговоры, и нас будут называть просто-напросто норнийцы. Поэтому, исходя из этого, мы четко должны проверять, почему так просто разоблачать норнийцев. Они берут любую мелодию, накладывают, говорят, это наша древняя мелодия. Ты начинаешь искать корни этого. Находишь где? Они находились вот-вот. Вот, допустим, не моя недоработка, как меня подвела. Я хочу вам привести пример. Допустим, была карточка, я закинул. Там находится Цхорой Байныш. Цхорой Байныш. И там написано Горная Чечня, селение Цхорой. Понимаете? Я вам хочу объяснить. Закинул. Горная Чечня там написано. Не Чечена-Ингушетия. Горная Чечня там написано. И закинул. Башлам, Сорой, Нохчебубах, Галгышка, Хабяха, сказочник, ну, соцековеркатьяш там и так далее и тому подобное. И я, честно сказать, даже сам засомневался в этом вопросе. Думаю, блин, может кто-то, кто мне прислал или где я взял, подделано. А мне, я выступил с критикой и сказал, друзья, может все-таки не стоит публиковать то, что не имеет достоверное под собой обоснование. И мне выходит на связь один из наших братьев, который живет в горной части, он говорит, у меня есть, Ибраим, да, у меня есть эта открытка, он мне ссылает. Оказывается, все было настолько просто, как дважды два. Эти открытки сделаны в советское время. Алейкум салам, Ибрашим. Эти открытки сделаны в советское время. И там написано Горная Чечня, селение Цхорой. И все. Есть и другие, где Чечена-Ингушетия там, или Чечня, Горная Чечня написано. Но и тоже это ингушские селения. Или Джайраховский район даже. Просто написано Горная Чечня. Когда закидываешь, эти начинают, у нас воруют, вот вы печатаете. Да нет. От того, что 70 лет мы жили вместе, фиксация происходила, они исходили от большего. Само собой, что и не нравилось ингушам. Больше чеченцев назвали Чечена-Ингушетия. Понимаешь? Больше чеченцев столица в Грозном сделана. Не в Назрани, не во Владикавказе, не где-либо в другом месте. Больше чеченцев при депортации упоминают чеченцев. И в основе своей, как таковой, везде Чечня, Чечня, Чечня. Я понимаю, что это многим может не нравиться, зависть там, и так далее и тому подобное. Но в этой ситуации от того, что вы не досматриваете какие-то моменты, могут повлиять на ход событий дальше в истории. Я закинул фотографию, но не посмотрел все плюсы, минусы, не проверил его со всех сторон. Да у меня из головы вылетел промежуток времени 60-70 лет, когда мы прожили с ингушами вместе. Пролетел, просто вылетело. И я подумал, может как, что. Опять же, начинаешь смотреть Черные горы, про Цхору, как их считали там, на каком уровне их считали. Рассказывает Руслан Арсунукаев во время депортации, когда один из представителей Цхору полюбил девушку из представителей другого тейпа. Я не буду называть сейчас какого. И у него друг был чеченец. Ну, Руслан был, походу. Ну, давай там. Это депортация, чтобы ты понимал. Это депортация, это когда мы даже не дома. Алейкум салам, Ибрашим. Это даже когда мы не дома. И он говорит, почему ты не женишься? Он говорит, не, говорит, я же как, я, говорит, этого тейпа, а они там чуть ли не высшего тейпа. То есть он говорит, тот период, во время депортации, они даже между собой считали этот тейп, ну, короче, я не буду сейчас это. Вы можете посмотреть у Руслана Арсунукаева это видео. Оно есть в свободном доступе на канале History, кажется, называется. Он когда рассказал, то есть есть высшая каста тейпов, низшая каста тейпов. Альхамдулилlah, среди Нохчи нет высшего и низшего касты. Есть Нохчи, а есть Тебяхкинах. Тебяхкинах, они зафиксированы в основном все.
Да, кто-то соглашается, кто-то не соглашается, но это их личное дело. Факт, что они зафиксированы. Но когда мы говорим о таких вещах, когда мы фиксируем исторические моменты, можем подвести, вот ты логически можешь обосновать. Здесь, здесь, здесь именно. Они же раскрыли многие карты мне. Они публикуют оскорбляющий материал. Они Гарипекину, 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 рассказывали про Гарипекина. Я реально думал, что это профессор. Я думал, это академик какой-то. А я потом начал интересоваться. Но это грибник, это лесник. Чтоб ты понимал, вот Айса, моторист, инженер, да, и вот ты взял просто по своему обоснованию, просто ты решил и написал книгу. Называется «Великое государство Тирвай». Маслабац. Это не в унижение Тирвай. Но Тирвай это часть народа. И если оно есть, не нужно поднимать тейп, нужно вот, я же тебе объясняю. И вот эта книга выходит. Выходит смысл этой книги какой? От того, что ты, если ты как часть народа напишешь, хасилахиру, ты будешь бухарба, фундамент у тебя будет сильный. А если ты отдельно пишешь, я это к чему говорю? Когда мы делаем вот такие вот вещи, пишем этого человека, ну, начали смотреть, смотри, в то время Гарипекин, Бирже, вот этот Гольштейн, возьмем Гюльденштейн, Семенов, Броневский, Семен Броневский, точнее, кто там еще был? Ну, там остальные Рикхельтоны, остальные испанцы, итальянцы, немцы. Бях Мобилаш выжили, только что проснулся. Сам, да, Ибран. Ибран, тебе задание вот все с Инстаграма взять и загрузить тебе придется. Перезалей ту часть, когда тебя не было. Уалейкум ассалам, блондин немецкий. Вот эти задания, вот этот материал, который есть, был и фиксировался, нам вот его публиковать в свете, как бы, как тебе обосновать, не маленького части народа, а составной частью большого чего-то единого показать, это намного сильнее и важнее, если он имеет под собой основание. Человек, который имеет определенные навыки, самым сильным в то время описавшим считается Берже. Круче Берже никого нету. Да, Берже написал много и плохого про нас, я не спорю. Это как и Лаудаева. Лаудаева все упрекают, нордийцы упрекают Лаудаевым нас, допустим. Но упрекая Лаудаева, нас, Лаудаевым, там определенную часть, восточную часть Лаудаев, опять же, восточная часть Чечни говорит, не все Чечни. Но он точно так же оскорбляет тех, кто говорит нас, упрекают в этом еще намного хуже. Просто они не знают этого, а оно есть. То же самое Дубровин пишет о князьях или кто, кем читали вообще себе, кем читали Нохчи, читали Сюли, с каким презрением они относились. Он все это пишет. Прошло 200 лет, 200 с лишним лет. Да, Ларгуэнцунов, но факт остается фактом. Даже восточные тейпы, которые были Чебервай, Шарвай, Аухай, Мари, лучше Цахилла церковь. Я очень Цахилла, потому что цера, если только в некоторых случаях Цаллакар Эль и Цахилля, остальных всех считали с презрением. Но даже Лакар Эль и Ягатин Йошиха, допустим, Талхик Хавецкуа, Кушла Тайпан, его до конца его жизни упрекали. Он да, Цуошия Йоа, имам Шамилейк, антигелатина. Упрекали в этом. Есть моменты в истории, где это говорится. То есть, точнее, это полевой материал. Кто-то возможно. Там кто-то там печень говорит, печень. То есть, он указывает, что на самом деле никто никому не платил
и дани никому не давал. Если только в одном случае. Каждый там святые дни они приходили попрошайничать, сарин арсдаван. И данила, дань хуларбат, он даже дух сюди саду шлиш хуларбат. Нохчи ерчка, он даже нохчи ерча, ерчербах, а когда больше, иш миск больше, иш саудия борба. Так нахчи шацан сарин хуларбат. Вот этот материал подтверждается и многих полевых материалов. Почему? Поехштаяш, ланштяш, дерстадяш. Ты больше дукка сюли махкара, ой сюли оцарах общий, ой комах больше нахила дючту иза еще с 15 веков. Юртах бюджет сахилаш, юртар есть юрт есть вахошич халаш, тюла яқи шинqa баттан. Это юртар нахшай юз паерша яйеш вумша дауша церк таю че церк буалх боча хан дамаялна это аял он лахшла. Вот из-за подтверждения. Асы цешёхар яцесер. Но еще даться белш бисабисна в дальнейшем бежниш даже ваш үстрий даже ваш поешь-то, белш бяш хаберкин, в конце концов, окончательно дик царь, Бог, деш, ночи кон, аш хочняш, ашвар, адбюча, битсина цацбол, пархой был. Дукка батюш, цацбол, пархой был. И масана, хош боиш, милшурта был, мичар бяхкин был, есть но юр чварлош махалиш, еще зана, ёхош. Иштрил метикша полевой материал, это аязин, юршуч. И чтобы обошла крепостные русские крестьяне, каторжники, казаки, поляки приходили высланные в это вождь, Ич, Махале, Вайчар. Ну, это я имею в виду. Я категорически с этим нет. Смотри, вот когда объясни тогда эту ситуацию, что с я этим? объясню. Смотри, это вот как раз-таки эту тему очень сильно муссируют и играют наши восточные и западные соседи ашкеназцы. Во-первых, был такой адат, что даже прощался кровник, когда он заходил, была старой традиции адат, который у нас ейхал чуах багош. Ей татош за юй за. Зана катуах за халяча вие ещёч. Чиршитаю, что адат халак, чухрушса, улирму, сокровенное, некое сокровенное. Ну, я думаю, что культурологи более могут описать, но факт остается. И ей ты уж был за она кату халят и хельча, и стагьяве рушится хлоч, и ты хельча, я считался ца муэдон, ручи ца сокровенный хумхельчук ты думаешь. И точно так же по традициям нашего народа было то, что мы помогали и давали политическое убежище. Бегло. Но это не имело массового характера. Когда говорят полякш, немец, это все неправда. Во-первых, поляки и украинцы это во время Голодомора было. Это 20 век. В раннем периоде нету такого. И польское восстание тогда было подавлено. Смотри, ну, оно... Опять же, нет таких доказательств. Появление на нашей территории количества более или менее инородного именно хохлов, украинцев, или небольшое количество поляков именно на нашей. А это единицы были. Это 20 век и 19 век. Массово это 19 век во время имама Шамиля. У него была политика, регулировать, вес, цена юж могли психологии ночи. Вай мухаживали, харсуили вохонт вамбаха, южчхайна, ваш эли сангаллару, а он это все знал. Цуайна муатбяч больше, ночи муатбяч больше хилмахали, они доложили, и он переселил с одного места, переселил в другое. То есть ночью сюлю и вахоши нету, сюлиш более или менее ашполчики. А сюлиш укира ночью шукай вахоши нет. Опять же, это было самое массовое, считается, большой худшо. Но в то время понятие большой, чтобы вы понимали, это не 100 тысяч, не десятки тысяч. Такого переселения не было. Само собой, речь идет о маленьком количестве людей.
Опять же, украинцев чуть-чуть, этих чуть-чуть. Что касается русских. Насчет беглых русских, информация, которая есть там, всех про всех, говорится о 300 русских, которые перешли. 300 человек. Опять же, многих из них, процентов 80-90, убили, говорят, еще когда осадили Ведено крепость. Они были артиллеристами, Пушкин и ушли лошадь. Часть из них, даже небольшая часть, и они поменяли имена, и неизвестно, ушли ли они Шамилем, или остались они здесь, когда ушел Шамиль. Понятно. Понимаешь? И поэтому великое раздутое эго о том, что здесь было так много людей, ну, во-первых, антропологически и генетически это можно 5 секунд выяснить. Допустим, если это были нагайцы, за этот период времени нагайц не мог стать рыжебородым блондином, которым там 1,90 м или 2 метра. Да. Понимаешь? Опять же, калмык тоже не мог стать им. То есть антропологически, это по внешности ты можешь сразу определить. Что касается арабов, и вот арабоязычные, то есть те, которые без нахбу, хабахкина, арбоймака, ты посмотри на антропологические, у них даже видно, они отличаются все равно. Как бы ты что-то и не говорил, отличаются от коренных булабул, ногчищела. Имеется в виду внешне. Это наука, и ты с ней не поспоришь. И за 100 лет они не станут блондинами, голубоглазыми и так далее и тому подобное. Я вообще говорю как таково. И поэтому то есть он не может стать рыжего очера. Брюнет очер, рыжего очер. На это нужно определенное большое время. Акар, хабош, и вот эти моменты, которые были зафиксированы, единичные случаи, элекции, политические. Да, самое большое количество принявших, без всяких большой бог, но которых приняли, это были адыгейцы. Судящие куяцы. Адыги. Почему? Потому что это была самая первая и большая волна. Да, Лермонтов описывает. Они уходили с западной части, оттуда это были в основном те, которые наибы шейх, первого имама Кавказа, шейха Мансура были, их семья, когда они погибали, умирали, оттуда небольшими волнами они переходили на нынешнюю часть территории Махчичуй и осаждали. Опять же, тут речь не идет о 100 тысячах, но небольшое количество среди тех, которые перешли, были оттуда. И они полностью, их никогда никто не уничтожал, не унижал, не принижал, и они стали единым монолитом с нашим народом. Да. Вот. Из района Пятигорья, которые ушли, Феджиру сделали. Да. Они переселились. Их небольшое количество, но они есть. Да. То есть говорить. Поэтому, как народ, когда сегодня меня спрашивают, нохчи, чеченные, разница. Чеченцы – это народ, а народ состоит из тех, кто проживает на этой территории, грубо говоря. Понимаешь? Тот, кто себя считает, там же есть те, которые вообще к нам никакого отношения не имеют по отцовской стороне, но я себя духом чувствую чеченцем. Ну, а дух, пух, ялах, а чеченец, он ла ацала. Это с Богом нохчи ватса. Есть этнические нохчи, которые 1000 лет привязаны к этой земле, шей, варидайшкаль дуинда, нохчи буш, хабуш бу, ворха иттаба итта да. Да, шей бийц бухбуш, шей ламбуш, шей юртюш. А есть табахкин. Сун ла арх, яхун ла арх, якечан ла арх. Цан лама балурбат своин, цан юрта ялуриат своин. Лямнишка был дуса. Но не стоит забывать, в этом, вот из этой каши начинают некоторые утырки нарнийские рассказывать, что вот у вас, допустим, хают свой галга. Сюля сбиться цабицу, там и так винегрет, там за 40 с лишним народов, не тайпов даже, а народов, за 40. Хают свой ногчи галга, мой вижу. Они начинают говорить, шу сюля, что там, стоп. Берем книгу Мальсагова, берем книгу других.
Цанюка. Хирибуй, бу. Гайбертлойбуй, бу. Гюржибуй, бу. И начинаешь перечислять. Бу, аскы. Андибуй, бу. Гункибуй, бу. Сюлибуй, бу. Так, хо. Этвал кездо шуню кахыч. Хоквал дук хоню кахыр буде. Понимаете? Я вот к этому говорю. Поэтому я чуть-чуть алишят ценнума. Я теперь алишят свойнума. Войнюка и баш кас, потому что ой, 1,5-2 миллиона. А 400-500 тысяч был еще ценно, извини меня. Как ты можешь упрекать? Я их не упрекаю и никогда не говорю. Потому что мы не можем говорить о чистоте и так далее и тому подобное. Чистота и арийская раса божьего ума, возьмем со времен Адольфа Гитлера, можно говорить только в одном случае. Если ты жил где-то в горах, и последние 100-200 лет ни один человек ни из твоей семьи не вышел замуж и не женился. Ни на ком. То есть не смешивал ты вообще кровь. Есть такие среди ночи народа. Ишнахбу. Но там по религиозным убеждениям будет хасуешь. То есть тхайчак, тхайник бьется, виохари, вожибуш. Там есть такая тема. Но чучуа будет хасу. Вполне возможно. Я не знаю. Не буду говорить. Но в общем, если как народ говорит, то говорить о каких-то сверхчеловеческих, чистых там и так далее, это кто чистый, кто нечистый, а когда дети имеется в виду все мы такие, как Всевышний создал. А как выглядят чистые? Допустим, Гитлер различал, как бы нам не хотелось, он по размеру глаз они проверяли, немецкие ученые говорили, еврей ты, не еврей. Все они вычисляли. Африканец, не африканец там. Ну да, само собой, конечно же. Да, то есть здесь тоже, даже африканцы, есть арабы, есть и арабы даже отличаются. То есть есть более черные, более светлые, более мулатые, там какие-то магрибские арабы, такие арабы. Ну, я вообще как пример, как арабы привел. Не в упрек кому-либо. Поэтому, когда о чистоте, о крутости, обо всем остальном, не стоит этого говорить. А появление, то, что, извини, это наши предки, адат, такая вещь, которая 1000 лет шла. И если вы же сегодня упрекаете, говорите, Зелимхан Харачуевский, Исбатах, Эйлавахкен, Муаттахунядин, Латтина Бахаш. Упрекаете нас. Но это же как раз таки наши есть адат, что мы друг друга скрывали. Наоборот, и даже в 21 веке сколько галги здесь находили приют. И скрывались. В 21 веке. Наоборот, это же дает, я не знаю, этим гордиться можно и нужно, что конечно, это было, это и есть. А если вы сами придерживаете этого древнего адата и скрываете гостя, бережете его, гостя или тех, кто попросился. Честь и хвала. Честь и хвала. А если это так и у вас то же самое, тогда как ты можешь упрекать чеченцев за то, что, или Новчи упрекать за то, что они давали место там украинцам, полякам или немцам, да хоть кому угодно. Кто нуждается в этом. Кто нуждается в этом, если он получил. А что среди вас нету таких? Есть целые фамилии, целые рода есть среди вас тоже. Если бы не было, тогда бы ты мог упрекать. Опять же, возвращаемся к любимому разговорам по пресловутой ДНК. Корень, место появления того самого Джей. Откуда? Ближний Восток. Йемен. А там даже указывается более точно, откуда, где кого больше всех J2. Вы не поверите, кто это. Это вовсе даже не арабы, но семитское племя. Я не буду сейчас говорить, кто. Я думаю, догадываются многие. Но это же не говорит, что они и мы наши, это одно и то же. Нет. Опять же Q. Возьмем, начинают говорить Q или не может быть.
гаплогруппы Q, как такой в Дагестане, вообще почти нету. Его причисляют к Сибири, Северной, Южной Америке и Китаю, Алтаю. Q относится к нему, ветка Q. Но опять же, приблизительно, я говорю, ну, насколько можно ориентироваться на него, насколько можно. Да, допустим, я не сдавал ДНК. Аллахи, биллахи, талахи, Аллах тому свидетель. Сдал мой брат, и я знаю, какую гаплогруппу сказали ему. Но многие меня упрекали, говорили, что я очень сильно похож на американцев. И так далее, и тому подобное. Ну, что от этого я становлюсь американцем? Допустим, солярный знак такой, который на немецкий похожий, который мы говорим, свастика, знак вечности. Он такой, свастика, да, вы знаете, о чем я говорю? Да. Вы знаете, у кого этот знак больше всего в культуре ассоциируется? У североамериканских коренных племен, у ацтеков, гуронов и у них, которые сегодня в резервациях живут в Америке. У них, у древних индейцев, не путать индейцев с индийцами. Индийцев, да. И там, кстати, там тоже есть. Тоже есть, да. Которому считается 5000 лет. Они используют этот символ. И у нас он есть этот символ. То есть вы технически черчите дольше. Да. Поэтому, когда мы говорим, не стоит забывать, если в сверхконтиненте когда-то мы считаем, что было очень... Когда-то это был одним единым континентом, потом оно вот так разделилось, и сверхсуперконтинент разъединился, и стала Южная, Северная Америка и так далее и тому подобное. Тут как бы есть такая теория тоже. Но это сейчас мы уже уходим от истории, ушли мы и в антропологию мы обсуждали, обсудили генетику, обсудили и лексику, обсудили лингвистику, точнее лексику баса, лингвистику обсудили и антропологию обсудили. Среди всего этого разговора, который мы вели сегодня, можно понять и нужно знать самое важное. Что бы мы ни говорили, мы являемся представителями человеческой расы. Если мы являемся сегодня, как и все остальные люди, 2 глаза, 2 уха, то есть все как у людей, от Адама и Евы, если мы все появились, я понимаю, и вы должны понимать, что мы все одинаковы. И лучший из нас среди тех, кто богобоязнен. Но Всевышний Аллах создал нас народами и дал нам свою землю там, где мы первыми осели. Понимаете? Поэтому не стоит забывать, что мы говорим не то, что другие есть. Мы говорим о своей истории. История является таковым. Башла, хозяин. Хозяин. Сахам Дерсаю, я хотел у тебя вот по нашей истории спросить, если это самое, если время позволяет, да. Ну, пока еще нас не отключили, можно говорить. В общем, это история где-то на рубеже 13-14 веков, 14-15 век. Она рассказывается, ну, она известная, там молодой парень, я его имя не помню, наш чеченский, рассказывает эту историю, когда был после того, как Золотая Орда пала, когда наши предки ушли в горы, отступили, да, там Берг-Бичер, про него, и еще про какой-то тейп у них конфликт произошел, выставили по одному бойцу, да, чтобы это, ну, кровопролитие не проливать. Может, ты сейчас помнишь, и во время поединка представитель Берг-Бичера свалил своего противника, сбил, короче, и в этот момент у него слетает с головы шлем, и из-под шлема выпадает русая коса. И это оказалось матерью этого Берг-Бичера, то есть такая легенда. Ты слышал что-нибудь о ней?
Вот, это Нет, разные честно источники. сказать. Нет, ну Нет, если, нет, если ты ее не я, слышал, то я не знаю, как к ней относиться, поэтому я я честно тебе скажу, я в такие вещи не очень сильно, честно сказать, э, как тебе, ну, полевые материалы, это вещь, конечно, очень хорошая. Это легенда, это мифы, это то, что мы называем сегодня основой всей истории. Но не стоит забывать, если есть э, материалы, которые говорят, ну, Эльдар Хагайса, так я тебе скажу, до, грубо говоря, 17 века, до 17 века, начиная от до нашей эры, рассказывать конкретно, точно исторические какие-то моменты, про любые тейпы, про любые лямиши. Все это очень сложно, понятно. если это не фиксируется. Почему? Потому что даже мы не можем сказать сегодня, чтобы ты понимал, кто возглавлял сопротивление против Петра Первого, когда они первый раз опрокинули его драгунцев, или не знаю, кто там его был, которые спустились в этой местности, неподалеку от Эндри. Понимаешь? Мы не Да, знаем этого человека. Это благо мы можем зафиксировать Шейх-Мурзу Окотского, который более или менее авторитетный. Наверное, это один из самых первых людей, который зафиксирован в 16 веке. Более ранее, да, там Берса büyüt свои, там Кыберш büyüt свои, но как таковой это на уровне разговора, в общем, да, на уровне предания. разговоров, преданий, ну, как тебе сказать, информация, которую нужно фиксировать и фиксировать, чтобы оно залегло в основу каких-то исторических книг. В книгах их нету почти что. Понятно, У нас понятно. самый известный шейх Мансуру, я тебе клянусь, когда я рассказывал в Академии госслужбы, рассказывал про шейх Мансура, у них вот такие глаза были. И это Ставропольский край. Да, ты То есть я рассказывал. ездил туда, да, я ездил туда, рассказывал про шейха Мансура. Ни один человек не знал, откуда, а где ты взял источники, а где. Вот и все. Вот и все. То есть я тебе говорю о чем. Отъезжая немножко от Грозного, они не знают об этом. И многие сюли до сих пор не знают о шейх Мансуре. Это сейчас появились там какие-то фотографии, письма имама Шамиля, где он говорит, что шейх Мансур был первым имамом и так далее и тому подобное. А многие сюли с этим не согласны. Но лезгины знают, например, лезгины. А многие сюли не согласны и говорят, конечно, лезгин. Он у лезгинов и учился, шейх Мансур. Шейх Мансур же получал свое религиозное образование. И у лезгинов тоже яратский орец, Мухаммад Ярагинский. Я слышал, что он у него тоже немножко учился. Но я про что говорю? Вопрос о том, что мы знаем и не рассказываем, это наша проблема. Что мы не фиксируем, это наша проблема. А если рассказываем, ну, кто пытается? Ты начинаешь говорить, разговариваешь с людьми, говоришь, что это нам важно, что это нам необходимо. И это не только тогда, когда там кому-то выгодно, сун выгодно ду, все, таган асуется ру шейх Мансур, сун выгодно ду, таган асуется ру Байсангур, Зелем Харачевский. Это национальные герои. Бейбулат Таймиев, Берш Шейх и так далее и тому подобное. Шейх Мурза Окотский. И Акеву Альвит Вишмуат Шейх Мурза. Ну, к чему мы? Маслава. И такие же есть. Ирвашавы Гуала, Кичар. Мы до сих пор не определились с братьями Исраиловыми. Они герои или антигерои? Исраил это который в 40-м году, которые подняли, да? Да. А с Маслаба. Почему? Почему? Потому что с одной стороны они герои, а со стороны точки зрения они были сопротивлением. Понимаешь? Зелимхан Харачевский в одно время был Робин Гудом,
был национальным героем, а в царское время он был бандитом. Бандитом, да. Байсангур Биноевский, национальный герой Да. в советское, грубо говоря, позднем периоде. А Забыт. до этого был кто? Бандит. Врагов. У нас получается Байсангур Биноевский у нас бандит, а шейх Мансур у нас герой. Да. Ой, не шейх Мансур, а имам Шамиль. Как Да. это так? Это один сподвижник того, один бандит, а другой красавчик. Вот в этом же несправедливость. Вот в этом проблема. И говорящие об этом таких людей нет. Головы есть говорящие, которые начинают приходить мне. Масля дизер, ой, башлам, ой, гарда дизер дела, башлам, самуматься башлам. Башлам ничего не говорит. Но я говорю, там, где есть имам Шамиль, там и Байсангур. Не может быть Байсангур плохим, а шейх Мансур Оласага, имам Шамиль хороший. Ну, ведь не имам Шамиль. Или Шаиб Мула Цинтаровский хороший, а Талхик плохой. Батуков хороший, Антоевский, а Дубава Шендеровский плохой. Так не бывает. Так не бывает. Почему? Потому что в каком-то промежутке времени у людей взгляды меняются. Кто-то принципиально до конца идет, кто-то не идет. Но я знаю одно. Саадулла Гехинский, допустим, который был одним из самых дерзких, одним из самых таких крутых наибов имама Шамиля, который многих мог и удивить, и показать, и наказать, не просто так ушел от Шамиля. А западные нохчи, чеченцы, они были своенравные. Я не говорю, что восточные были. Нет, восточных не стоит забывать Чеберла, которого утопили в крови. Да. Но западные любили Шамиля намного меньше, Да. чем, допустим, те же самые восточные. А И в некоторые этом была уже своя враждовали. причина. Да, мы же не нужно говорить, что якобы там Шамиля все в Чечне. Нет, не любили. Да, да. Али Центаро, зайди еще раз, ссылку пошлю, зайди, корень, место происхождения J1 и J2. Это раз. Во-вторых, я тебя прошу, не допускай ошибку, Али Центаро. Я понимаю, что ты хочешь показать, что якобы J1 это одно, а J2 это другое. J1 и J2, чтобы ты знал, это одно исходит от другого. Одно, второе, это простые. Это вам спросите у Пахрудина даже спросите. Это одно и то же. J-ветка это одна ветка. Как бы она ни относилась. Кстати, чтобы ты знал, семитами являются и арабы тоже. Так что то, что ты написал, семитами являются. Семиты это и арабы, и евреи. Чтобы ты знал. Друзы. И разделение семитов. А его ясен, ты часто говоришь, что J2 семиты. Еще раз. Семиты это и арабы, и евреи. Разницы нету. Чтоб ты знал, а у моего брата, который сдал в Европе, у него показал точно так же J2. Но я тебе не про это говорю. Я тебе не про это говорю. Я вообще говорю, если ты думаешь, что я как-то кого-то поднимаю, нет. Я это говорю тем людям, которые начинают и кечатся, говорят, что мы вот J2 появились с Кавказа. Нет. Максимальная локация буквы гаплогруппы J находится в Центральном Кавказе. Мы говорим о корнях, а корни уже считается, по крайней мере, русскоязычной версии оттуда говорит. Еще раз. Если ты знаешь, что и арабы, и евреи, что я делаю акцент, нет, я еще раз повторяю. J1, J2, J3, J5, разница, это все гаплогруппа J. И у него корень с Ближнего Востока. И это я говорил всегда. Разницы нету. L3, у них корень идет Афганистан, Иран, Северный.
оттуда, Месопотамия оттуда идет. Это, по крайней мере, те научные данные, которые есть в свободном доступе. Q идет с Новосибирска, имеется с Дальнего Алтай. Востока, Алтай. Алтай, оттуда Северная Америка, Южная Америка идет. Миграция. Какие еще я забыл вроде. Все, назвал все, которые есть в основном. Но есть и такие вообще редкие Т у нас. Это вообще, который считается одной из самых древних и одной из самых маленьких ветвей. Такие представители есть и у нас среди тайпа нашего, я знаю. Таких, по крайней мере. Цундари, Вот так. ничего такого нету в этом. Еще раз, чтобы вы знали. ДНК не показывает национальность. ДНК показывает родство. Гергело. От кого кто произошел. Отец, сын, то есть Хакант, Хадеда, вот кто. Вот оттуда показывает. То есть вот что показывает ДНК. Но не национальность. То есть J2 может быть японец, американец, мексиканец, нохчи, гала, грузин, там, сюли, кто угодно может быть. Точно так же может быть и L3, и Q, Q1, Q2, Q0 и так далее. Тому подобное. Разницы нет. Почему ты акцент делаешь на J2? Я не делаю акцент. Или ты алиция, центро, или ты явно у меня не бываешь в эфирах. О какой гаплогруппе говорят больше всего? Когда начинают говорить «мы чистые». Всегда говорят о гаплогруппе J2. Это не я говорю. Голос уже посадил, поэтому это не я. Это поэтому я говорю про J2. Это манбог, что оси. А так разницы нету. Все гаплогруппы, все это, конечно, совсем не та тема, которую мы хотели обсуждать. И возвращаясь к... Мы именно посредством наших, допустим, эфиров наших узнали же точно так же, что у шейха Мансура, у Шурма, первого имама Кавказа, то, что Шуайб Муалцуан Трочин, Шуайб Мулацин Тараевский, Доут Мартаня, Ачхой Мартаня, Болцуан Тро, Гергер, Цун Гергер, Гайр Дуй Цунах, непосредственно Цейр Гергер, Лобдуй Вайдха Махини, мы это все, конечно же, узнаем, делимся. Вот это уже ссылаясь на определенные моменты, мы с тобой, Айса, можем делиться. А когда там дрались, выпала коса, ну, это из ряда того же, Айса, как и вот из Вайлуху Ашбейтингу, Амазон Шбац, царь, любовник, яттар, шейн буаштак, хажа, шейн луэгда, дойц амбат, тада, хуахей, юаила, шейн хаюцерк, энтула, царь, дахазу, ну, это что вообще за байда? И чем можно в этом случае гордиться? Нет, Есть еще неподтвержденные данные. Есть еще некоторые данные, которые говорят, что что у нас был адат, ну, вот это тоже вообще не подтвержденный факт. Но его как указывают? И это рассказывают как упрек язычеству. Якобы мы от этого отказались, когда стали мусульманами. А до этого мы якобы отказались. Ну, это же ерунда. Почему ерунда? Элементарно есть этикет, адат, про пояс. Дюхкер, что до 60 лет, 60 лет это уже старик. С учетом того, что старик Богу, ну, лохстай. С учетом того, что у нас жили до 100 лет, 100 с лишним лет, ашкальча, в каком возрасте выкидывали? В 100 лет, в 90 лет,
80 лет. Или после того, как он пояс убрал, его сажали, отвозили, выкидывали. Во-первых, Тускачухан, Давалушкач, он должен скукожиться до такой степени, ему должно быть как минимум 130-140 лет. О каком возрасте? И где эти трубы выкидывали? Нет. Путает этот момент с моментом чумы. Вот незнающие запишут все, что Уэйн Нокл, услышал звон, не знаю где, он идет и фиксирует. А это было во время чумы. Мы знаем, что во время чумы, чтобы все люди не вымерли, Заходили, сами чуму заходили. проказы сажали, чтобы не касаться его, сажали в корзину, плетенку, отвозили, оставляли в горной местности, где склепы были, могильники. Да. Если, опять же, Выживал, носили еду, да, в течение 2-3 месяцев, если он выживал, он возвращался. Да. Этот метод был выработан тоже нашими лекарями, которые жили в горах. Если он выживал, его возвращались. Да. Если он умирал, само собой, он оставался в склепах. Да. Вот как это было. А мы вместо этого Вот эту историю я читал. Вот эту, ты видишь, тогда я давно читал. Вот об этом, если неправильно трактовать, то мы их выкидываем. А откуда вы это взяли? Опять же, чтобы стянуть две версии. Одна версия, языческая арабская традиция, убивать девчонок, хоронить их заживо. Это реальный исторический случай пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Это было реально. Но не надо, вот, чтобы притянуть к этому, что, мол, у нас тоже была такой традиция, что мы, когда были язычниками, выкидывали своих старых во время джахилии. Но это неправильно. Это никогда. Я уверен и могу сказать, уважение к старшим и наш адат и гыллак к старшим несовместимы с этим обычаем. Не мог так быстро трансформироваться. Если бы это было бы только с приходом ислама, он бы не настолько сильно прижился. Это 1000 лет это шло к нам. 1000 лет. Поэтому оно сильно сохранилось. Бахкинах, букертахлар ишту, бахкинах бацхари, басун. Я знаю по себе, я бы отдал свою руку, ногу, все что угодно, чтобы моя бабушка или дедушка были живыми. Я мечтаю об этом. Если бы это было так. Но нету их. И повезло тем, у кого они есть. Понимаешь? Ну, вот поэтому несовместимые вещи. Я вот к тому, что я у тебя спросил, мне эта история показалась странной. Когда я ее услышал, что вот человек... Я слышал одну историю, я не знаю, это ли. Это вот во времена Гихтер, Уирец, Да, это сражалось. Таймас, типа, якобы на сражение не пускали. Я слышал такую версию, не пускали воинов Зудрис Боч Сахла, Бошна, Вешных Тубош. И они не пускали якобы воинов женщин туда. Но она якобы переоделась, спрятала косу, и где-то во время сражения, то ли Валерийского сражения, то ли до этого, но это западная часть, это Доутмартан, Цуаур, я слышал эту версию, что якобы во время сражения где-то на лошадях, когда она скакала, то ли она прогнулась, то ли она, головной убор с нее упал, и что у нее вывалилась коса, узнали вот это, что она хотела чирдаек, и она вот, что вот так впервые появилась, что у нас там бойцов были женщины. Но это понятное дело, что они были бойцы. Ну, это опять же, может быть, это и было. Но на уровне мифов. Не зафиксировано было. Может, зафиксировано. Но сумма брать не буду. У нас же одинаковые версии очень много. Когда мне начинают Архазион, а я его в 3-4 версии слышу. То есть не в одной версии я ее слышал. В
второй, третий или В четвертый общем, раз гуляет слышал. одна и та же история по разным версиям. Да. Дуслам, я вот тебе Особенно сильно версия про Хатайб Эли Мабай. Вот эта версия, ты просто не представляешь. Садишься саду ашсани, саду ашшаш ол. Садишься экс батош ол. Тирваш вахуса тирваш из ол. Чебелуаш вахуса царь шейниш иштбу ол. Чебелуаш тоже делится. Уарсу ашшаш эли ду ол. Там кечар шеш эли ду ол. И вот так с любым ногчетейпом сядешь, тхомтха эли дума бахи, и начинается. Чертуаш вахи, и насо чертуаш. Тхомтха и происхождение элиш кармаей. И я, чтобы никого не обидеть, дерю, вот и молчу. Шадаш или думай. Да, но они, понимаешь, проблема в чем? Когда есть эли, то должны быть и лей. Лей должны быть. Да. Или же вы тем самым хотели показывать, или это было делалось для чего? Для того, чтобы показать, что в твоем роду нету никого из рабского происхождения. Я так понимаю, вот это всегда говорилось для этого. То есть ты показывал то, что среди вас нету рабов, среди вас нету тех, кто там попал в зависимое положение, другое, в зависимости. Я знаю, что... Эли это князья, это да. графы, монсеньоры, бароны. Да, это бароны и так далее. Выбирай любую национальность. Это аристократия. Аристократия, да. Дворяне, в общем, дворяне. Да. Ну просто каждый его по-разному называет. Да. Я знаю, что хотел сказать. Короче, на французском это мусье, да. На немецком это, как их, бароны. Фон барон. Фон, да, у немцев. Да. А эти сэры, короче, англичане. Просто 500 лет назад, я насколько слышал, что 500 лет назад чеченцы отказались, ногчи отказались от сословия феодального, отказались и выработали... Конечно, отказались, Айса. Выработали... Законы, что все равны, одинаково, вне зависимости от состояния, положения. Знаешь почему? Почему? Потому что в 15 веке, Айса, мы были в таком плачевном состоянии. Вообще-то были в 14, там речь идет о 14 веке. Мы были в таком плачевном состоянии. Тамерлан нас так унизил, уничтожил. Потрепал, хорошо, да. Это не потрепал, он нас свел на нет фактически. Говорят, 8 миллионов он уничтожил нас. Я не знаю, насколько это... Я, честно сказать, опять же, Айса, нужно четко понимать. Если мы начинаем говорить о миллионах, то мы должны были найти очень большие массовые захоронения. Вообще-то да. Ты не забываешь, что логика, опять же, почему могилы должны были быть, вот эти горные захоронения в пещерах там и так далее. Место обитания. Конечно. Во-первых, что ты должен, и мы с тобой прекрасно понимаем, 8 миллионов, вот эти вещи мы могли говорить, и это вот, начиная с первого тысячелетия, если вот эти моменты мы будем говорить, там, когда мы от реки Дон и начинаем говорить и выше, там, ой, Йоктириточ, это время можно говорить. А во времена Тамерлана это 14 век. Это промежуток рек, которые находились мы, это Терек и это Сулак. Вот в этом бассейне между Тереком и Сулаком, имеется в виду Дарьяльским ущельем и Сулаком, вот эта центральная часть принадлежала нам. Опять же, на этой территории возможно ли 8 миллионов с густыми лесами и так далее? Нет, конечно же. Опять же, мы с тобой прекрасно должны понимать, кости находят сегодня, не знаю, места, где тысячи сражений были. Ой, меч съест Лурда Раиса, 8 миллионов душ. 300-тысячная армия Тамерлана. Мы бы ее просто раздавили, понимаешь? Да, как таракана, да. Если поэтому, бы было. Поэтому, да, Цахиловый дух. Поэтому,
сказки и вот эти числа, которые мы любим завышать, оставьте эти басни. Потому что армия Тамерлана самая могущественная на то время. Не было ни одной армии мира, что Полмира у Тамерлана, что у Чингисхана, чтобы победить. Их армия достигала, у Тамерлана, считается, была армия 300 тысяч. По другой версии 250 тысяч. Это самый пик своего рассвета. И самое большое сражение, 600-тысячное сражение, было между Тохтамышем и Тамерланом, Золотой Ордой и Тамерланом. Да. Это вот считается 600 и 500 тысяч. Самое крупное сражение того. А остальные мы должны не забывать. Опять же, мы переходим к логике и статистике. 8 миллионов, даже 5 миллионов человек, когда начинают мне говорить, Мича да бяхкин бу үш. Хагейт. Кихунда ца. Дылхам дахтурду. Ну, черепашьи ездите. Дальше съездите. Летом Юрчхин ездите. Поэтому я думаю, что уже когда нас загнали в центральную часть, на центральной части, когда нас было более или менее миллион, качал бехилодацу. Почему халакдеш, дак астени, дабюли. Ну, во времена Тамерлана и того не было. Не стоит забывать, что до Тамерлана были войны Хазарского каганата с арабами, в которых мы участвовали. До того времени было Аланское царство. Мы тоже участвовали в феодальных разах. Была волна скифов, была волна сарматов, была волна гуннов. Было сколько этих волн кочевых, которые... А Кавказ это было как... магистральное прямо место цивилизации. Проход на восток, на ближний Средний Восток. Великое переселение народов. Да, в горную часть, может, они не ссылались, а остальные места мы проходили, имеется в виду, они проходили. Эти вещи нужно знать. Если ты эти вещи не знаешь, конечно, ты будешь... Не ты, я имею в виду конкретно, будешь фантазировать. А вот Тамерлан, максимальное количество, которое я слышал, что во время Тамерлана остались, это было 20%. 20% населения от всего, что осталось. Вот в этот момент говорить о сословиях, был, да, говорить о кастах и так далее, это было невозможно. Поэтому, я думаю, оно уничтожилось. И со временем Юния, Чадал, Мадуилдела расширяться уже в 15 веке. Считается, что уже пошло отвоевание обратно своих земель. Может быть, но мы живем в таком месте, где благодатные земли, красивые земли, богатые земли. Удобные земли для проживания. Представь, где на Кавказе, чтобы ты знал, одно из самых богатых мест, со всеми минералами, со всеми богатствами, Центральный Кавказ, он хайтмал. Есть Юли Бацон, Сюлищи доступ ищет хварте хилмацали, с вайхет и качелс вайхилай, тигерда почти Астрахани качелс выхода ваймахка, ногчи шихали. Хварте выход хилавай, ханш вайхила, гизлер, кизляри, гизлари, дуак, дечка, терк, лака, хака, терк цани, вахада эти, тигадук шхлак, ногч. Представь, где мялгвубак без, и до лакар, богуну, альче, до дарьярский ущелье, до ханшош, бет, тигер дуинда, хан, хака, шо, кизляри, вайо, даюк шхлак. Это генер мети. Это, кстати, зафиксированный факт. Известь у нас продавали, продавали, добывали. Порох у нас добывали, продавали. В основном муквашдя, чтобы отдых порох. Майства, травники были великолепные. Одни из самых лучших лекарей были майства. Баулай. Строители башен. Одни из самых лучших строителей башен, которые сохранили традиции вот этого со времен Аланского царства. И вот так можно было сказать про каждый тейп. Понимаешь?
И не было в этом оскорбления. Почему сегодня, если бы мы сказали бы Мерседес хуай тайп хари, нам не оскорбительно. А гвардлай маслабахас, гвардлай тайп, я пеш хуай тайп, пеш яшу, ага, пеш яшу. Даже если бы это было так. Ахиль чудо. Дели дуэсюнь дели он. Таганлеш дина дик пеш яшу стега на сегодняшний на вес золотому. Да, пеш я Тогда каждый может делать. профессионально яма езер пеш яшвегу, да. И пеш бог модей, и чуа яшу, камин, каек, название биемаяти, камин. Яшвег настолько профессиональным он должен. Вы представляете, чтобы этот человек построил в башне, и сразу таки пеш банчуа, и мел корматал хайкал ходез, и по этаже يوخلوا حالياتي И Башлам, Чу бежниш лахки, бежниш ёухуа хало олдад. Нет, не только так было. Чуа отопление, ешь, пеш халалати, и тюнток, и длык халкатчилц, пеш дуахдаш, халюч пеш яш лак нолчиш. Ашун видео, чу хвастна. Башлам, я тебе хотел добавить, ведь они из первых, кто начал обрабатывать металл на Кавказе, ну, человечество, на Кавказе металлы пешцами. Я шмацал обработка, отливать, да, кайдаг. Я как раз таки об этом и говорю. Сегодня, масла, чунгруа булкуду, чу туда, если они были лучниками, гипотетически возьмем чу, они были лучниками. Хуай они были, ладно, хуай у нас военные мы всегда любим, стражники, пограничники нам сразу по душе. Или там другие какие-нибудь. Цуантро, я тебе не про это. Я знаю, там речь идет, что ледяная стена пеша, я тебе не про это. Я говорю, оскорбляются сегодня, если бы это даже было так. Что они были профессионалами, золотыми руками люди были. Очень сильно, очень золотые руки были у этих людей. Они очень хорошо умели работать. Любую работу они делали великолепно. Но сегодня оскорбляются. Хотя название Белгаттой это совсем не от слова Белхи. Там восставшие мертвые, там есть одно предание. После чумы, как выжили они из-за Белгаттой, Белгаттой. И я вот так я хочу сказать, что к чему. Любое название Ишхильча, мы почему-то, если название нашего тейпа привязано к какой-нибудь профессиональной деятельности, рабочей деятельности, они оскорбляются. Хотят более круче там. Башлам, я тебе... Опять же, сегодня, если бы мы назвали Мерседес Хуай, я BMW Хуай, ну, это, ты же не оскорбился бы? Нет, ты что, это самая крутая там. То есть у нас военное название тейпов, если ты говоришь, все сразу радуются. А если какие-то мирные, я не знаю, мечник там, кузнец там, что-нибудь такое ты назовешь, которые в то время были на вес золота, да и сейчас они на вес золота, оскорбляются. Это, конечно, глупость большая, и это неправильно. Почему? Потому что альхамдулилля, ханал риц дахшлашу дейш. Он хуайхлашу дейш. Шубогу вейдейш. Не обязательно там быть всем, там, 7 пядей во лбу, чтобы они были, я не знаю, какие-то. Башлам, я хотел у тебя спросить одну вещь, ты мне это самое, ну не мне, всем нам расскажи, что ты думаешь по этому поводу. Вот смотри, ведь Ибрахим, алейхиссалям, да, он вышел из Харана, это ну где-то приграничная ситуация между Северным Ираком и Сирией, то есть из этой местности и ушел в сторону Палестины, где женился на женщине из семитского племени, на Саре. Ну, как говорит история, то есть он сам не был семитом, он был вообще понятие семиты как раз таки считается, что появилось после рождения
как Исхака, говорится, Исхака и да, Израиля. да, то есть оттуда появилось, пошло название арабы и Исхака. евреи, считается, Да, да, да. исторически. Но сам же Ибраим, алейхиссалам, Нет, не был. считается, что он был арамейцем. Поэтому даже если это G2 и присутствует, это не суть, что может быть. Я не утверждаю, это такое Нет, предположение. ну вот опять же, Айса, Да. я упрекал только не тех, кто J1 или J2, я упрекаю тех людей, кто эту гаплогруппу возвеличивает по сравнению с другими. Говорит, что мы чистые, вы нечистые. Я вот это говорю, понимаешь? Если ты говоришь, смотри, именно же только J2 берется, там даже J1 не берется. Они ставят знак J1 и J2, между ними пропасть, стену, как будто бы один намного круче другого. Ну, неправильно это делать. Я к этому все. А так, никто не может сегодня сказать, к какой гаплогруппе относились Адам и Ева. Да, с точки зрения логики могут. Они относились к гаплогруппе А. Чтобы вы понимали, гаплогруппа A, B, C, D, E, F, G появилась именно. J не стоит первой эволюцией, буква не J, чтобы вы понимали, а именно A, B, C, D, E, F, и только потом уже идет G. G, K, L, M, N, P, Q, и вот так идет вниз, чтобы вы понимали. И я это к чему говорю? К тому, что если даже в таблице, когда составляется гаплогруппа, если мы логически исходим, то выше, конечно же, гаплогруппы А нету никакой. А гаплогруппа А арамейская, адамийская, называйте ее как хотите, уже от Адама и Евы идет. Что касается, алейхиссалам, он все-таки пророк, что касается Ибраима, какой национальности он был, никто сказать не может. Да. Многие утверждают и говорят, что он был арамейцем, что он, раз он говорил на арамейском языке, что он был арамейцем. Национальность, и меня, конечно, немножко и шокирует, когда евреи говорят, что Ной, якобы, Нох, алейхиссалам, что он был якобы евреем, но он не мог никак быть евреем. Во-первых, Нох считается одним из тех пророков, который записан четвертым пророком. А четвертый пророк, он, как он может быть евреем, если еврей уже после Ибраима, после Авраама? Да. После Ибраима, да. Да, после мой Ибраима. родной брат. Родной брат от одной матери, от одного отца. Конечно, родной брат. По крайней мере, он сказал так, что он сдал и что показал. Я еще раз говорю, я никому ничего никогда, я не сдавал тест. Я не знаю, какая у меня гаплогруппа, какую мне приписывают. Мне без разницы. Если даже покажут К или покажут М, или, я не знаю, которой нету, там какую-то последнюю английскую букву покажут. Мне без разницы. Но я к чему это говорю? К тому, что я знаю, что я ценных чего хасун, но остальные я могу вам подвести логически и научно только. Поэтому Ибрахима, его же тоже евреи называют, евреем. Да, хотя он не является. Да, хотя он не является. Авраам, Ной, говорит, это Нух и так далее. То есть они говорят, что их история 5000 лет. Да. 5000 с лишним там лет, если я не ошибаюсь. Было, по крайней мере, если не 7000. Сун цаха ваша. Сун тайп лишханах чанти я хабир бу, чинху я хабир бу. Я слышал разные. Чем кварних, то ченал я, то сунах хадел до ошах из-за сун чанти. Ну, борщ с таки ошах из-за сон. Ну, я не знаю, Цундер, я, чтобы не обижать никого не рассказываю эти вещи. Достоверно, поскольку не знаю. Даже Цуантру ошахляться, там же
Про Цуантруа тоже сколько версий. 7 труахилли, Цуантруахилли. Поэтому я, чтобы никого не обидеть, не задеть, не рассказываю такие вещи. Достоверно пока не знаю. И вот, чтобы никто не обижался, доктор. Я про тех людей, которые начинают говорить, мы вот такие вот любители всех гаплогрупп, которые там Ари Божий Бошпиша. Вот я этих людей упоминал. Имеется в виду, им я говорил, что там начинаете говорить географические расположения, Ари, мадейцы хумшбогдасы. А так национальность не показывает. Юй channel gerçi channel yatılış channel sonra hayat du oş kızı sonra akka şu düzel tan stagi şu düzel KGB channel loş kıla аж чанте по Алла ош истат какие-то на уровне мифов бесон цахаза. Есть, которые говорят чан цахилла, цу чанте бога, цера хаяли ошахаз, ну как чермой, допустим. Я не знаю, а спич будет турбаться. Намного проще с местности и названия какого-то тайпа, допустим, Айсан Ахту. Допустим, я уж Тирва Бу, а так Тирва Хильча, они местность у них так и называется. Сверху. Вот. А остальные там каждый по-своему. Ну да ладно, я сейчас немножко, чтобы не отойти, хотя сегодня мы многие темы обсудили. Начали за здравие, закончили. Не, у меня голос посаженный. Да, и что положено. Я, честно сказать, не думал. Я даже удивлен, что меня не выкинуло с эфира. Во-первых, показывает уже, я в эфире уже 4-й час. 4 часа я в эфире. И до сих пор не выкинула ничего. Я не знаю, к чему это. Диканс, да? Не знаю, по крайней мере. Сегодня какая-то такая. А как задавать этот тест? Как задавать? ДНК-тест. Пахрудин Арсана ушел. Цунг хатиш. Если в Европе ашвалах, конечно, там проще. А вот ну, чуть-чуть, Аллах кузаз, да, похрудин хашу. Дорогостоящее удовольствие, честно сказать. Сколько надо? $400-500 стоит, не знаю сколько. Ищет положение. Сада Уолверч, сацама цело цундер. Адуич, ишта. Уахло цундер, $20 уахвала. Что-то я... Ибрахима даже навижен через саму Аллаха Уэлла. Я удивился, зашел вначале, никого вроде бы нету. Ибрахим, а чего уж. Ютуб, отца, хажа, хрватцу. Ну, завтра на крайняк он придумает, как скачать и показать. Даже Инстаграм, он интерес качух. Походу, цундер, арца, хусва. Да, я честно удивлен с жестким минус я усо. Но почему он до сих пор не выкинул, я не знаю. Какой-то глюк может быть. Ну, по крайней мере, в эфире иду пока. Пока иду, но сейчас я уже ближе к завершению. Наверное, пойду. Уже то ли они соскучились. Не знаю, но там был 30-40 эфире, верно? Вот я смотрю, человек до 40 или до 30-40 человек в прямом эфире были сегодня. И старая гвардия заходили, и все, и новые заходили. Это очень радует. Несмотря на то, что сейчас 3 часа ночи, утра, но люди все-таки еще остались. Все-таки люди еще остались. Да, Ибрахим, вариант я. Люди остались, которые еще интересуются. Я же говорю, не обязательно нам говорить именно об истории, как понедела, хухулил, да ты бьешь бол, туам больш, гуняден харадош, история, что дукдаш, валлахи, и туам дахайча, сахайча, массуметя, и больш уже хокка халакачапы, валлахи качап.
يسوع يموكشة واتسو يا هما داتسون خا والله تعجبني مالس хотя ويخ حلخ خزنك ديكنك истории, географии, и сна عادة сна هو ديسنا هو только этому нравится бош аш ورسو no وقاخل قي аш سودالي موكشو سودالي دوش ديلو عن صومشو موسى так кедек но все равно я здесь и всегда пытаюсь быть максимально открытым. Башлап, Пока последний. Башлап, от скидышките и исток бас бахтел гулуш, от сот икайчиря от суртан. So пока это хачвела, я его не полностью прочел. Там есть эта фотография. Шло за 20, но из-за и картина сон Мичагина наче. Хив сурете Грузия до Элегина сони моменты. Там, знаешь, там очень много. Уж очень много совпадений у нас с другими. Там написано, я тебе скажу, там, чтобы тебя в курс поставить, там эта картина, она нарисована в 1932 году архитектором, не помню его фамилию, на Ф, по-моему, вблиз Хевсуретии, вблиз Хевсуретии, вот это место указано, там подпись, что архитектор такой-то, в общем, зафиксировал это место. Майстой больше иш больше на мелхистя гулам хилаал и мехкалери ويقول لهم خلا الإيو تيروي مخكاخل так اتمت كاخل لا إذا фиксировано факты он же был по разным местам места выбирались то есть от Нашки и до Галанчожа до верх и вниз у Абякина хала испытал многие моменты. Тут у нас в истории очень много моментов, которых логически мы никак не можем ни присоединить, ничего не сделать. Вот, допустим, вот эти католические кресты, которые у нас есть, и привязаны, которые у нас есть в Высокогорье. Я никак это не могу. Вот вроде бы греко-католический маятива, Йол церковь Грузии. Да, это православная, греческая. Там православный идет, а здесь именно католическая церковь. Хотя католикосами у нас были армяне, ну, проникновение армянской церкви. У них григорианская, у этих отдельно григорианского у армян. И Бакас у армян католикосы, там григорианская. Да, григорианская. Греческий умеется. У грузин греческая, да. Да, это разные кресты. Да. Кресты даже разные. А кресты, которые находят у нас в Высокогорье, они именно католические кресты. Да, нет, саму донатяти, ажал. Рустам дался, дал духуахуал, алцак велентан донатяч. Будущник дал, израшка судолетил. Он вообще за 4 часа саму цеятин бог шашел Рустам сяйте. С камнями, по этим камням скидывали, но опять же 9 ли там было, или сколько было, я не знаю. Однозначно, фотографию, я фото даже видел. Но там картинка нарисована в этой книге. 9, да, я читал, да. У нас очень и так большая обида идет по этим 9 звездам, которые есть. Я не знаю, почему именно. И я думаю, что историки многие исходили же, когда составлялось по этим. У нас же сейчас нынешний герб, там как идет? 9-граничная звезда, и колос, 10 колосьев, 5 здесь, 5 здесь. Современный герб у нас. 9 это Тухумов идет, и 10 это тейпов, которые не входили в состав. Но никто не может сегодня это описать и объяснить. Имеется в виду, видят герб, ой, герб Березема Нохчоля, адвит. Указать не могут. А те, которые был старый герб, указывают, там на волке есть, да, 9 звезд, а остальные 10 тейпов не указываются. Нынешний герб указывает 10 тейпов. А получается 9,
из тухом юкидош сахальчу, остальное 10 тайпов мичхуай. Дакима дающа, возьмем тех же наш хуай, возьмем тех же пеш хуай, лам экей, даккей тайп наш мадаюш, чэнти, чин хуай точнее. Чин хуай, вэппи, это большие дишни. До. Чин хуай барас, я перепутал. Чин хуай барас. Вот, такая майстуай, и у тебя идет баулуай, они идут как бы так. У Баулой входит в Тирой тукум юкибош больше. Балуй. Балуй. Это я не знал. Балуй бобош больше. Балуй. Лишь ситуация там. Ладно тогда. Меги Айса, Таня, надверзит ваш вот. Ассаламу алейкум. Валейкум салам. Кей бу нисбах Ибрагим. Адам, абсолютно правильно. Кей бу, дышни бу, майстой бу. Всех, кого я не перечислил, Стаяльчев, обязательно больше Садбабатьевич, просто я, может быть. Баролой бу. Да, я Чеберла тухумду. Чеберла входит Тухум барас. Да. Такар до юг ицадошлик бариса. Ладно, ما سير بيشتغل ديق على غير هو كان عشق يتحوصر دو يسيس تجيمال ساعته خلهم خلي если дуб саэту хилаха кан эфир хрю что-то я так понял халса цайт der чувельч цансахт я тегул был бизи, может быть завтра я постараюсь мелхи тухумду. Завтра я постараюсь часов 10 выйти, если получится. Если финансово это хули, связь это слушали. Завтра в 10 часов мы увидимся. Ибраим, не теряйся. Эфир завтра закидывай тоже. Везде распространяйте, приглашайте. Готовьте свои вопросы. Интересуйтесь. И да, постараемся сделать. С вами был ваш брат Башлам, Айса Хундерес Хил. Сюгер Сахалхитер, Нохитер, Шендер, Пейнтердол. Масер Габюстер, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху.